예, 하나님 감사합니다. Господь Бог, благодарим Тебя. 오늘도 저희들 한 자리에 모아주시고 함께 성경을 상고하고 교제케 하심을 감사합니다. Спасибо, Господь, что сегодня собрал нас, чтобы вместе мы могли разбирать Слово Божие и общаться. 진리의 말씀으로 저희를 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, Словом истины. 어떤 거짓된 가르침도 우리 안에 들어오지 아니하도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы ни одно ложное учение не смогло войти в нашу среду. 이 시간 주 성령께서 И в этот 주장해 час Духом 주시옵소서. Святым Божьим веди нас. 주 예수 Во имя 그리스도의 Господа 이름으로 Иисуса Христа 기도드립니다. молимся. Аминь. 고린도전서 13장 Итак, мы разбираем 1 Коринфянам, глава 13. 13절입니다. И стих 13. 13 глава 1 Коринфянам, стих 13. А теперь пребывают сии три: вера, надежда, любовь, но любовь из них больше. 고린도전서 그 12장부터 14장까지는 거의 한 묶음으로 읽는 게 좋습니다. Вообще 1 Коринфянам желательно читать в одной связке с 12 по 14 главу. 그래서 전체적인 맥락, 글의 흐름을 이해를 하고 보는 것이 올바른 이해의 필수적입니다. Для правильного понимания требуется четко понять, в какой связке они идут, в каком течении. 그래서 이제 고린도전서 12장을 우리가 지난 시간에 했는데 Вот в тот раз мы разбирали 12 главу 1 Коринфянам. 사실 조금 더 살펴볼 만한 것들이 있어요. Но есть еще места, которые стоит еще поисследовать. 그렇지만은 13장을 먼저 본 다음에 Но сначала мы рассмотрим 13 главу, 그 다음에 12장으로 다시 돌아가서 затем возвращаемся к 12 главе 12장에 있는 우리가 조금 생각해 봐야 될 어떤 주제들에 대해서 이렇게 살펴보도록 순서를 그렇게 했습니다. некоторым темам, на которых еще стоит остановиться. Вот такой порядок будет. 여기 고린도전서 13장은 우리가 다 잘 아는 내용들이죠. Все вы прекрасно знаете содержание 13 главы 1 Коринфянам. 그래서 우리가 항상 И поэтому всегда, 성경을 볼 때 실수하는 이유가 뭘까요? читая Писание, вот какую мы ошибку совершаем и почему мы совершаем ошибку. 보통 왜 실수하냐면 Обычно почему допускается ошибка при чтении? 성경에 기록된 어떤 어휘들 혹은 몇 단어들만 딱 끄집어내서 생각을 하니까 항상 실수하는 거예요. Вот всегда допускается ошибка, когда мы останавливаемся на каком-то словарном запасе, наверное, или на лексике, или вынимаем какое-то отдельное слово и размышляем из контекста. 한두 단어, 눈에 들어오는 한두 단어 딱 붙잡고 그 단어만 열심히 들여다보고 드립하는 거예요. Вот когда бросаются одно-два слова, да, и мы начинаем глубоко копаться в значении этого слова. 그러니까 문제가 되는 Вот поэтому 거거든요. потом возникает проблема. 성경을 볼 때는 Но читая Писание, 문맥 가운데서 이해를 해야 돼요. нужно 문맥. всегда понимать в контексте. 그러니까 말의 흐름을 보라고요. То есть смотрите на течение вот это описание. 어떤 말의 흐름 속에서 단어라든가 어휘가 자리하고 있는 거예요. То есть в каком-то течении, да, все равно используются слова, там, лексика. 그런 것들을 고려하지 않으면 반드시 성경과 다른 생각을 하게 되고 다른 가르침이 나오게 Если 되는 это не 겁니다. брать во внимание, то непременно будем думать не так, как представляет нам Писание. 그래서 성경 읽기는 흐름입니다. 문맥에 따라서 읽어야 되는 거예요. Поэтому, 기본적으로. как правило, нужно читать в зависимости от контекста, от течения. 이런 것들이 너무 쉽게 우리가 잊어버려요. Но слишком часто мы об этом забываем. 자, 예를 들면 이런 거예요. Вот, например, следующее. 사도행전 16장 보시면 Деяние, 16 глава. 자, 30절에 보면은 В 30 стихе 빌립보 감옥의 간수가 내가 어떻게 하여야 구원을 얻으리까? когда темничный страж в тюрьме Филиппа сказал: «Государи мои, что мне делать, чтобы спастись?» 자, 31절에 뭐라고 되어 И в 있습니까? 31 стихе что написано? 주 예수를 믿으라. «Веруй в Господа Иисуса Христа, 그리하면 и
너와 내 집이 구원을 얻으리라. Спасешься ты и весь дом твой. 이렇게만 읽어버리면은요. Если вот так только прочитать. 내가 믿으면 Если я уверую, 내 가족은 언젠가는 믿게 되겠구나. тогда и моя семья когда-то, она уверует тоже. 그러니까 자신의 믿음을 가족이 구원받는 근거로 사용을 해버려요. То есть тогда человек использует свою веру как основание для спасения всей семьи. 제가 러시아의 여러 프로테스탄트들을 만나면서 Вот встречаясь с представителями разных протестантских церквей, 그렇게 믿는 사람들이 적지 않다는 것을 발견을 и я 했는데 обнаружил, что немало людей, которые так и веруют. 이것이 그 문맥을 무시한 거예요. Тем самым игнорируется контекст. 과연 내가 예수를 믿으면 Если я уверую в Иисуса 언젠가는 Христа, автоматически тогда 가족도 구원받냐고 말이에요. автоматически, получается, и моя семья спасется. 그런 일은 없습니다. Но такого не может быть. 다만 가족들이 구원 얻을 가능성은 좀 더 커지겠지요. Конечно, в семье больше вероятность того из-за меня, что они уверуют. 그럼 이걸 올바로 이해하려면 어떻게 이해를 해야 돼요? А чтобы правильно понять этот стих, как нужно понимать? 반드시 그 다음 절을 봐야 돼요. Непременно 다음 절. нужно читать следующий 자, стих. 보세요. 너와 내 가족이 구원을 얻으리라. 그리고 그 다음에 어떤 일이 따라와요? Смотрите, после того, как сказано, спасешься ты и весь дом твой, дальше что написано? 32절입니다. В 32 стихе. Читай. И проповедали слово Господне ему и всем бывшим в доме его. 주의 말씀을 그 사람과 그 집에 있는 모든 사람에게 전하더라 То есть 그랬잖아요. проповедовали слово Господне ему и всем бывшим в доме 그러니까 его. 말씀을 전하지 않고는 내 가족이 결단코 구원받지 못하는 То есть 거예요. получается, не проповедуя Слово Божие, моя семья никогда не спасется. 나도 말씀을 듣는 가운데 성령의 역사로 구원을 받는 거고 Я ведь тоже по действию Духа Святого, слушая Слово Божие, получил спасение. 내 가족들도 Значит, и моя семья 말씀을 듣는 가운데 구원을 얻을 수 있어요. должна услышать Слово Божие, проповеданное им, да, и тогда получит спасение. 그러니까 그 사람들에게 말씀을 전해야만 되는 Поэтому 겁니다. ничего не остается, как проповедовать нужно Слово Божие этим 물론 людям. 복음의 진리를 말해야 되겠죠. Конечно, 구원 얻을 нужно 말씀. Не проповедовать именно Слово истины, Слово для получения спасения нужно. 그리고 구원 얻을 말씀을 전하려면은 А чтобы проповедовать Слово для получения спасения, 복음 전하려면 어떻게 해야 되죠? чтобы проповедовать благую весть, что 우리가 нужно делать? 많이 하는 실수가 있어요. Вот так же мы совершаем часто ошибку в этом. 복음을 전하세요. 그러면은 뭐 가가지고 뭐 해요? 사람들 만나면 Вот когда говоришь, проповедуйте благую весть, вот вы идете, встречаетесь с людьми, что делаете? 예수 그리스도에 대해 십자가에 대한 얘기를 쭉 하는 거예요. Ну, вы говорите об Иисусе Христе, да, о кресте, на котором Он был распят. 혹은 Либо 길거리에 서서 회개하라 하고 외치는 사람처럼 회개하라고 얘기를 해요. Либо говорят так, вот как люди, которые у дороги стоят и говорят, покайтесь, тоже самое можете 그렇게 говорить. 해서 구원받기 몹시 어렵습니다. Но таким образом очень сложно получить спасение. 왜 그럴까요? Почему так? 아니 Ну вот смотрите, 내가 복음 얘기했는데 вот я же рассказал им 왜 Евангелие. 구원받기 어렵다는 А 거예요? почему сложно получить спасение тогда? 거의 어려워요. Почти невозможно. Сложно. 이유는 딱 한 가지거든요. Есть одна причина. 마태복음 13장에 Матфея 13 главе. 농부가 씨를 뿌리러 갈 Вот 때에 когда сеятель пошел сеять семена, 먼저 뭘 해야 돼요? прежде всего он должен был что делать, прежде чем сеять? Он 밭을 갈아야 돼요. 밭을. спахать поле. 근데 밭을 갈지도 않고 냅다 No. 씨를 뿌려버리면 어떻게 Но 되겠어요? не спахать поле, если просто разбросать семена, что получится? 생명을 가지고 싹이 나는 경우가 드물어요. Вряд ли выйдут всходы, где будет жизнь. 그러니까 복음을 전할 때는 Поэтому, когда мы проповедуем, 먼저 밭을 가는 일이 필요해요. прежде всего требуется работа такая, связанная с пашней, да? Нужно спахать 그, землю, 그 почву. 밭이 뭘까요? А вот эта почва что? Земля что означает? Это есть 마음이에요. 마음. душа человека. 말씀을 들을 수 있는 마음으로 바꿔놓는 게 먼저예요. То есть, прежде всего, нужно подготовить так, чтобы душа человека была готова к принятию слова. 어떤 사람은 Кто-то, 그 마음이 길가와 같이 딱딱해가지고 вот душа у него вот такая твердая, да, как каменистая дорога. 씨를 아무리 뿌려도 Как 소용이 при 없는 사람이 дороге. 있어요. Сколько не сеешь семена, бесполезно. 그래서 새들이 와서 먹어버린다 Птицы 그랬잖아요. приходят, потом они выклюют все эти семена. 거기 길가가 뭘 얘기하는 거예요? И что 길가? означает при дороге вот это? Раз. 무슨 При 길을 дороге. 얘기하는 거죠?
무슨 길? О какой дороге идет речь? 뭐 아스팔트 길이요? Асфальтированной? 그게 아니고 Нет. 밭과 밭 사이에 있는 농부들이 다니는 길을 얘기하는 Это 거예요. протоптанная дорожка, которая находится между вот этими грядками, будем так говорить. Да? Протоптана, куда ходят эти 밭보다 земледельцы. 훨씬 딱딱한 거예요. И, конечно, чем вот это в огороде земля, она будет намного жестче, 거기다가 씨가 뿌렸는데 그 씨가 땅에 들어갈 리가 없잖아요. И как бы на протоптанную дорогу не кидали семена вряд ли зайдут в почву. 그러니까 지나가는 새가 와서 그 И 씨를 поэтому 먹는 거죠. пролетающие птицы увидят и склюют эти семена. 도저히 말씀을 받아들이지 않는 마음이에요, 이게. То есть речь идет о душе, которая вообще не готова принять Слово Божие. 그런 사람들은 마음이 길가와 같다. Вот такие вот у этих людей души сравниваются с придорогой. 그다음에 흙이 얕은 돌밭이라고 Там же еще 했어요. каменистая дорога, 얼른 보면은 почва. 흙으로 돼 있어요. 좋은 То 밭처럼 есть на первый 보여요. взгляд кажется, что она такая покрыта землей, да, вроде хорошая такая 그 почва. 아래에는 뭐가 있어요? Но под этой землей что находится? 돌층이 있어, 돌층. Каменный слой. 보통 이스라엘의 땅이 이런 형태입니다. Обычно вот израильская земля представляет вот такую 그러니까 картину. 씨가 내렸는데 И вот представляете, семена кинули, 분명히 싹도 났는데 явно исходы пошли уже. 뭐가 없어요? А чего нет? 뿌리가 나지를 Нет 않는 корней, 겁니다. не укореняются эти всходы. 그러니까 생명이 없는 И поэтому 거예요. нет там жизни. 여러분 그 보통 씨가 땅에 뿌리울 때 Вот когда семена сеются, обычно бросаются в землю, 싹이 먼저 나올까요? 뿌리가 먼저 나올까요? что вначале появляются корни, либо всходы? 어떤 게 먼저 나올 것 같아요? Как вам кажется, что вначале должно появиться? Корни? 뿌리가 먼저 나올 것 같잖아요. Кажется, что корни должны вначале, да, 그렇지 появиться. 않습니다. Нет, оказывается, 싹이 нет. 먼저 나옵니다. Сначала 싹이. всходы бывают, 그 다음에 뿌리가 а 나오는 потом 거예요. уже корни там 그러니까 흙이 появляются. 얕은 돌밭에 뿌렸는데 싹은 났어요. И вот на каменистую почву, покрытую тонким слоем земли, всходы пошли. 근데 해가 나니까 Но 말라버렸죠. когда вышло солнце, все высохло. 왜? 뿌리가 없어서요. Почему? 아직 Потому 뿌리가 что 나지 않은 상태. Нет еще корня, еще 그러니까 корни 아직 не 생명이 появились. 없는데 То есть нет еще жизни, 경건의 모양을 취하고 있는 거예요. но у людей такой благочестивый вид. 그러니까 이것도 돌들을 다 치워내야 되는 А 거예요. нужно 먼저 все эти камни сначала выбрать и выбросить. 농사를 지어본 사람은 알 거예요. Кто занимался земледелием, знает, 어떤 씨를 뿌리든지 какие бы семена ни кидали, 뿌리가 자라는데 방해가 되는 큰 돌들은 다 집어내야 большие камни 되거든요. нужно все эти убрать, они будут мешать укоренению. 밭을 먼저 충분히 그렇게 갈아주고 씨를 뿌리는 То есть 겁니다. сполна нужно хорошо обработать землю, а потом кидать семена. 그 다음에 세 번째 땅은 뭐예요? И третий вид почвы какой? 가시와 엉겅퀴가 가득해요. Где растут тернии и волчцы. 이것은 그 싹이 성장하는 데에 방해가 되는 Вот 거예요. они очень 자라지 мешают 못하게 하는 거예요. для того, чтобы всходы росли дальше. 이것도 구원받지 않은 마음이에요. Это сердце тоже не спасенное. 근데 좋은 땅에 뿌리웠다 그 말은 Но 뭐겠어요? что означает семена, упавшие на добрую почву. 농부가 씨 뿌리기 전에 밭을 갈고 Это значит, земледелец перед тем, как сеять, он спахал 물이 잘 землю, 빠지도록 고랑도 подготовил, и 만들어주고 потом вот такую сделал канавку, чтобы вода там 가시가 протекала. 있으면 그건 다 잘라주고 Всякие колючки, все это он убрал. 돌멩이 같은 것들 있으면 다 Все 밖으로 камушки 던지고 그 다음에 씨 뿌리는 выбросил, 거예요. а потом только он сеет. 이게 좋은 마음이거든요. Это, значит, доброе сердце у человека. 지금 복음부터 얘기를 냈다 해버리면 А когда ни с того ни с сего сразу рассказать благую весть, 뭘 안 한 거예요? тем самым что упущено? 상대의 마음이 어떠한지 신경 안 써요. То есть человек не позаботился о том, чтобы увидеть, какое сердце у слушателя. Да? 밭을 갈질 То 않아버려요. есть не вспахал землю, 거기다가 получается. 씨 뿌렸으니까 И когда он только посеял семена, 어떻게 되겠어요? Слово Божие, и тогда что будет? 좋은 열매 맺기 어렵지요. Сложно будет получить хорошие плоды. 그래서 항상 복음을 전할 때는 Поэтому всегда, когда идет благовествование, 십자가 자체를 얘기를 해야 될 사람들은 아주 드물어요. очень редко бывают такие люди встречаются, которым можно сразу рассказать о кресте. 십자가에 대해서 그 사람이 알고 있어도 Даже если этот человек уже знает о кресте, 혹은 그 사람이 정교 신자든 프로테스탄트든 간에 вот независимо от того, он протестант или православный, 혹은 뿌리가 내리지 못하게 하는 어떤 돌멩이들이 있는가 либо у него есть какие-то камешки, из-за чего не может
не могут семена укорениться, всходы, то есть. 혹은 가시 덤불이 있는가? Либо, может быть, там есть тернии, волчцы. 이런 것들을 쭉 살펴서 제거를 한 다음에 복음 Нужно 전하는 на это все 거예요. посмотреть, удалить все это, а потом уже благовествовать. 이게 우리가 복음을 전하는 방식이고 그게 성경적인 Это метод 거거든요. нашего благовестия, как раз основан на Писании. 그러니까 여러분 그 복음 전할 때 이런 거 조심해야 Поэтому 돼요. будьте внимательны, когда вам приходится проповедовать. 내가 예수님 얘기했다고 복음 전했다고 기뻐하기 전에 먼저 체크해 보세요. 내가 성경대로 했는지 체크를 해보라고요. Прежде чем радоваться, да, что я рассказал об Иисусе Христе и донес благую весть, проверьте, я сделал это по Писанию. 그래서 복음에 방해가 되는 것들, 돌멩이들을 다 И все, 골라내야 что 되는 мешает 거거든요. благовестию, типа камушек, все это нужно вынуть и выбросить. 어떤 사람은 진화론이 뿌리를 깊게 내린 사람도 있을 테고 Вот бывает так, что вот у какого-то слушателя он очень укоренился в этой теории Дарвина, эволюции. 어떤 사람은 하나님이 없다 이런 생각들이 깊은 사람도 있을 테고 Есть такие люди, которые приходят, у них сердце полный атеизм, Бога нет. 어떤 사람은 하나님 믿고 착하게 살면 되지 이 생각이 딱 붙들려 있는 사람도 있잖아요. Крепко держится за мысль, нужно главное веровать в Бога, совершать добрые дела и 어떤 все. 사람은 십계명에 붙들려 있는 사람도 А кто-то 있고 держится за исполнение 10 그러니까 이 заповедей. 사람이 복음을 받아들이는데 방해가 되는 무엇을 가지고 있는지 잘 살펴야 되기 때문에 Поэтому, поскольку нужно все равно хорошо выявить, да, что же будет мешать для принятия благовестия. 우리 전도 집회하는 식으로 И также, таким образом, как мы проводим библейский семинар, 성경이 무엇이라는 것도 얘기를 сначала 해주고 рассказать, что такое Библия, 인생이 뭔지 что за жизнь у нас. 사람이 반드시 죽는다는 문제도 얘기를 해보고 Рассказать о проблеме, что непременно человек когда-то должен 이게 умереть. 전부 밭가는 거예요. И тем самым вы вспахиваете землю. 우리가 뭐 에덴 동산부터 노아 홍수 바벨탑 얘기 그거 밭가는 거예요. 밭가는 Когда мы 거. рассказываем вот о Эдемском саде, вот о Ноем потопе, о Вавилоне, это тем самым мы вспахиваем землю. 이스라엘 얘기하는 거 그거 밭가는 И 거예요. то же самое, когда говорим об истории Израиля, то же самое вспахиваем. 미래의 애언에 대해서 말하는 거 다 밭가는 И 겁니다. когда о 이제. будущих пророчествах говорим, да, все это относится к вспахиванию. 왜 집회 때 그렇게 공식적인 우리 Да. 집회 때 그렇게 Когда вот так 길게 그런 얘기를 официальный 하겠냐고 библейский 말이에요. семинар проводим, и да, вот приходится вот так вот долго рассказывать. 돌멩이를 골라내고 Это говорит о том, что 가시덤불을 мы 제거하고 하는 거예요. Вынимаем камни, 그렇게 убираем 해서 всякие колючки, 점점 термы, 더 말씀을 듣기 좋도록 да, чтобы 들을 수 있는 마음으로 바꿔주는 постепенно, 겁니다. чтобы душа у человека была готова слушанию слова. 그래서 우리가 복음 전하는 благой 그 вести. 복음 전하는 방법 자체에 그 실수가 있을 수 있는 거예요. Поэтому вот такие типичные ошибки мы допускаем при благовестии. 교회 다닌다고 해서 От того, что человек ходит в церковь, 하나님 믿겠지 мы же думаем так, он, скорее всего, верующий в Бога. 이렇게 접근하면 Да. 큰일 납니다. Вот с таким как бы стереотипом к нему подходить, это будет беда. 그건 내 생각이에요. Это мои мысли такие. Я так думаю. 교회 다녀도요. Даже бывает, что человек ходит в церковь. 하나님 믿는 것 같은데 믿지 않는 사람도 있어요. Кажется, что человек верует в Бога, на самом деле не верует. Есть такие люди. 입으로는 성경이 하나님의 말씀이다 하고 그래요. Устами они скажут, что Библия – это Слово Божие. 저는 그러면 물어봅니다. Тогда я 적어도 한 спрашиваю, 가지 정도는 по крайней 물어봅니다. мере, один вопрос задаю ему. 성경이 하나님의 말씀이고 사실이라면 Если Библия – это Слово Божие, говорит только факты, 그럼 사람이 900살까지 살았다는 게 그게 사실이란 말입니까? тогда вы хотите сказать, что это правда, что человек мог жить 900 лет даже? 물어봐요. До 900 лет я спрашиваю, такие вопросы задаю. 그럼 안 믿는 거 금방 드러나요. И тогда сразу видно, что он не верует в этот факт. 그건 신화라든가 Они говорят, ну это басни 그런 какие-то. 가르침을 주기 Это мифы, это для того, 위해서라든가 чтобы... 온갖 이야기 끄집어내는 Он будет 거예요. по-всякому это объяснять. 문자 그대로 성경을 받아들이지 않는 사람은 Но человек, 기본적으로 как правило, который буквально как есть не принимает Библию, 그 사람 하나님을 믿는다고 아무리 이야기해봤자 안 믿는 то 사람이에요. есть как бы он не говорит, что он верует в Бога, он неверующий. 성경이 사실이다, 하나님의 말씀이라는 것을 받아들이지 않는 사람은 Человек, который не принимает, что Библия
Библия, это Слово Божие, это 기본적으로 факт. 하나님을 안 믿는 사람인 Да? 겁니다. Как правило, это человек, не верующий в 그런 Бога. 사람들에게 뭘 해줘야 Да. 되겠어요? Поэтому что нужно делать этим людям? 거기다가 복음 얘기해서 무슨 소용이 Да. 있어요? И какой толк от того, что будете говорить при этом благую весть этим людям? 모래 위에 집을 짓자는 거예요. 그게. Это значит, приглашайте, давайте будем строить дом на песке. 뭐 해야 돼요? А что нужно делать? 성경이 어떻게 사실인지 설명을 해줘야 돼요. Объяснить нужно, почему Библия считается правдивой книгой, правильной книгой, истинной. 이해되셨죠? Понятно, 그래서 да? 반드시 밭을 갈고 복음 전하는 겁니다. Поэтому перед благовестием непременно нужно спахать землю. 주 예수를 믿으라. Верую в Господа 여기 Иисуса. 문맥상으로는 뭐 예수 믿기만 하면 구원 받는 것 같지요? Ну, кажется, если посмотришь, да, только уверуешь в Иисуса Христа и спасешься. Да? 로마서에 그런 말 있잖아요. И к римлянам есть такие слова. 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 Всякий, 구원을 кто 받으리라. призовет имя Господне, спасется. 그거 하나 딱 Так, 끄집어내면요. вынимает из контекста вот это предложение. 제가 한국에서 이런 사람도 만났어요. Вот в Корее встречался с таким человеком. 구원받는 건 아주 쉽대요. Он говорит, так очень легко, говорит, уверовать, получить спасение. 천년 왕국 가는 게 힘들대요. Вот до тысячелетнего царства дойти, это тяжело, говорит. 왜 그 사람 그렇게 생각하는 줄 아세요? Вы знаете, почему он так размышляет? 로마서 그거 하나 딱 끄집어내가지고 Вот как раз вынул вот 해서 это предложение к римлянам, 주여. что Господь, 그러면 구원이에요. если 이제. призывал он, значит он спасен. 누구든지 주여 그러면 Всякий, 구원이에요. кто призовет имя Господне, спасется. 얼마나 쉬워요. Насколько легко. 다 구원받아요. 다. И все тогда могут получить спасение. 그런 엉터리가 어디가 Ну, где 있어요. такой абсурд? еще? 누가 주여 하고 А кто может называть Господь, 그 전에 который до этого 믿는 사람의 믿는 사람. уверовал в Бога? Господа. 누가 믿어요? А кто уверовал? 들은 사람이 믿어요. Тот, кто услышал благую весть. 그러니까 그 앞에 과정들이 있는 Поэтому 거예요. до этого есть определенные процессы. 근데 주의 이름 부르면 구원이다는 식으로 이렇게 엉뚱한 교리 딱 만들어내는 Но 거죠. когда дурацкое учение придумает, что только призовешь имя Господне и спасешься. 우리 전도인 모임 때도 이제 이런 얘기가 이런 질문이 나왔는데 Вот на пасторской конференции разбирали такой вопрос. 사도행전 13장 한번 봐보세요. 13 глава Деяний. Глава 13 Деяния. 48절 48 стих. Читай. Язычники, слыша это, радовались и прославляли Слово Господне, и уверовали все, которые были предустановлены к вечной жизни. 자 여기 영생을 주기로 작정된 자. Вот дана у нас на русском фраза «были предуставлены к вечной жизни». 자 그럼 무슨 생각 들어요? Так, какие мысли у вас сразу? 요거 하나 딱 끄집어내면 어떻게 돼요? А если вынуть только из контекста вот то, что прочитанное, что будет? 하나님이 애정한 사람이 있구나. У Бога есть определенные им люди, 하나님이 선택한 предопределенные, 사람이 있구나. а есть избранные Богом люди, оказывается. 그런 생각으로 빠져들기가 아주 То 쉬워요. есть очень легко, да, вот пасть вот такое размышление. 왜? Почему? 영생을 주기로 작정됐다 그러니까 이거 딱 예정이잖아요. 두말할 것도 없이. Были предуставлены к вечной мысли, тут и говорить нечего сразу. Мысль, значит, Бог предопределил этих людей уже. 그 유명한 칼빈도 Даже знаменитый Кальвин, 그렇게 이해했어요. он так и понимал. 근데 그 말이 아니에요. Но речь не об этом 제가 идет. 무슨 얘기했죠? 처음에 Так, вначале что я сказал? 문맥, Смотреть контекст. 이야기의 흐름을 보라 그랬잖아요. Нужно посмотреть 흐름을. на течение повествования, изложения. 더 큰 틀에서 이거를 봐야 То 되는 есть 거지. в большем диапазоне нужно смотреть это. 여기 요 표현만 가지고 보면 Если 잘못 только 이해하게 взять 되는 вот это 거예요. выражение, да, и это неправильно можно понять. 자, 이게 어떻게 돼 있어요? Как тут написано? 이제 바울과 바나바가 다 함대히 말을 했어요. 하나님의 말씀을 했어요. Павел и Варнава, они смело проповедовали слово, 근데 유대인들이요 а вот иудеи 배척한 겁니다. отвергли их, 자, не принимали. 46절을 보시면요. В 46 стихе. Читай. Тогда Павел и Варнава с дерзновением сказали: «Вам первым надлежало быть проповедану Слову Божию, но как вы отвергаете его и сами себя делаете недостойными вечной жизни, то вот мы обращаемся к язычникам». 자, 여기 보면 무슨 얘기예요? Значит, здесь о чем идет речь? 바울은 어디를 가든지 Где бы ни был Павел, 이방인의 사도였지만 он хоть и был апостолом для язычников,
유대인에게 먼저 가는 곳마다 복음을 전했어요. 유대인에게. Но сначала он проповедовал все равно иудеям, где бы он ни был. 그래서 유대인들이 모이는 회당에 들어가서 말씀을 전합니다. И 주로 он 처음에는 в основном сначала он заходил в синагогу, где собирались иудеи, и там проповедовал слово. 그 중에 몇 사람을 얻고 И он там приобретал некоторых людей из них, 그다음에 시장으로 가서 потом ходил на рынок, на 유대인이 базар. 아닌 사람들에게 담대하게 И уже 복음을 전했던 не 거예요. иудеям он смело проповедовал. 이방인의 사역자 항상 먼저 유대인에게 그 다음에는 어디 이방인에게로 이렇게 전한 겁니다. Апостолом язычника, но всегда он проповедовал иудеям, а потом уже язычникам. 이게 구원의 섭리예요. Это, наверное, провидение спасения, промысел 유대인에게 Божий. 먼저 유대인을 먼저 구원하고 그 다음에 이방인에게로 복음 전해지는 거. 이게 성경의 순서입니다. 항상. Это всегда очередность или порядок Библии, да? Сначала иудеям благая весть доносится, а потом уже 이건 язычникам. 하나님이 애정하신 거예요. 정하신 거예요. Вот этому Бог предоставил как 자, раз. 아브라함을 선택을 했지요. Вот избрал он Авраама, 그 다음에 누구예요? а затем кого? 아브라함을 통해서 많은 민족들이 구원받도록 이렇게 해놨잖아요. И сделал так, чтобы потом через Авраама многие другие народы получили спасение. 창세기 12장에 아브라함을 선택할 때도 그래요. Вот когда же начиная с выбора избрания Авраама в Бытие 12 главе, 이걸 확정할 수 있는 것은 как мы можем утвердиться в этом, 로마서 9장부터 когда 11장 к римлянам с 9 по 11 главы 특히 читаем. 11장에 뭐라고 돼 있어요? Особенно в 11 главе, что написано. 먼저는 유대인에게 Сначала иудеям, 그 다음에는 그들이 배척하면 이방인에게로 а поскольку они отвергли, потом переходит к язычникам. 이방인들 구원받는 것 보고 유대인들이 시기 질투해서 그들도 또 И 구원받도록 когда 하기 위해서 иудеи увидят, что язычники получают спасение из-за ревности или зависти, и они получают 자, 그래서 спасение. 복음은 어떻게 전해지냐면 Поэтому как проповедовалась благая весть? 아브라함을 선택하고 Избирается Авраам, 유대인에게 затем иудеям. 그들이 배척하면 Если они отвергают, 이방인에게도 은혜를 베푸는 거예요. благодать переходит к язычникам. 그리고 이방인들을 질투해서 마지막 때에 잠깐 유대인들도 구원받는 기회를 다시 Иудеи, 주는 거예요. возненавав, глядя на спасение язычников, они уже в конце, какое-то определенное число, получают спасение. 하나님은 모든 사람이 구원받기를 원하지만은 То есть Бог, конечно, желает, чтобы все люди получили спасение. 민족적으로는 구원의 순서가 정해져 있는 겁니다. Но если взять по народам, да, все равно порядок получения спасения определен 자, Богом. 보세요. 애정하기로 구원하기로 계획을 세웠고 애정을 했어요. Вот, запланировал, да, вот предопределил вот это получение спасения. 근데 그 구원의 순서도 애정했어요. Но также он определил, да, вот этот порядок получения спасения. 그런데 누가 그러면 그 애정 안에 들어갈 수 있느냐? А кто может войти в это предопределение? 각 사람이 믿음으로 그 애정 안에 들어가는 거예요. Каждый человек через веру свою входит в это предопределение. 구원 받은 사람을 특별하게 받을 사람을 정해둔 게 아니거든요. Это не значит, что Бог заранее как бы все предопределил, кто будет получать спасение, кто 지옥 갈 нет. 사람을 정해두었다 그 말은 논리적인 결론입니다. 성경에는 없는 말이에요. Но это как бы логическое просто вот заключение, что он определил те, которые идут в ад. В Библии как раз этого нет. 그 논리적인 Это просто 결론이에요. логически вот такой вывод 천국 갈 делает. 사람을 정해놨다면 Если он определил людей, которые войдут в Царство Небесное, 논리적으로 나머지 사람들은 тогда 지옥 가는 거잖아요. логически остальные идут в ад. 그렇지만 성경은 거기에 대해서는 말을 하지 않고 Правда, 있어요. Библия не говорит об этом так. 논리적으로 그게 맞아도 말하면 안 돼요. 성경이 Даже 말하지 если 않고 있기 логически 때문에. правильно, мы не имеем права так говорить, поскольку Библия не говорит. 기록된 말씀밖에 넘어가지 말라고 Бодрствуйте 했잖아요. сверх того, что написано, сказано. 그러니까 성경에 하고 있지 않아요. 그게 논리적으로 옳을지라도. Даже если логически правильное утверждение, но Библия не говорит об этом. 물론 옳지 않지만은. Конечно. 자, 그래서 여기 보면은 Поэтому далее мы смотрим. 자, 여기 46절에 이렇게 돼 있잖아요. Вот в 46-м как. 하나님의 말씀을 마땅히 먼저 너희에게 전할 것이로되 Вам первым надлежало быть проповеданным Слову Божию. 너희가 누구예요? То есть кому это вам? 45절에 있는 유대인들이에요. Как в 유대인들. 45-м, иудеям. 근데 유대인들이 어떻게 해요? А иудеи что сделали? 너희가 하나님 말씀을 Ну 버리고 как вы отвергаете Слово Божие? 영생 얻음에 합당치 않은 자로 스스로 자처했다. И сами делаете недостойным вечной жизни. 그럼 순서에 따라서 어떻게 되는 И тогда 거예요? по порядку что нужно делать? 이방인에게로 우리가 가노라 그 То 말이잖아요. вот мы 지금. обращаемся к язычникам, 그래서 여기 сказано. 지금 Поэтому здесь. 영생 얻음에 합당치 않은 자가 누구예요? А кто такие недостойные вечной жизни?
지금 배척하는 유대인들이에요. Это иудеи, которые отвергают слово. 그러면 유대인들 이 말과 반대되는 말이 뭐냐? И тогда что будет противоположным этим словам? 사도 바울이 В 47절에 47 стихе Павел, 자, 여기 지금 вот здесь он 성경 인용했지요. цитируется из Писания, из Исаии. 내가 너를 이방의 빛을 삼아 너로 땅 끝까지 Я 구원하게 положил 하리라. тебя во свет язычникам, чтобы ты был во спасение до края 바울을 земли. 이방의 사도로 삼겠다고 애언이 돼 То есть 있었어요. было пророчество, да, что Павел будет поставлен язычником, апостолом для 그래서 язычников. 구약에 이렇게 애언된 대로 И как было пророчество в Ветхом Завете, 하나님 말씀이 틀림이 없다는 걸 확증한 거예요. то есть тем самым подтверждается, что Слово Божие, ну это точно. 유대인들이 배척을 했기 때문에 합당치 않은 자로 생각을 했기 때문에 Иудеи отвергли, считали себя недостойными вечной жизни. 이제 우리는 이방인으로 간다. И поэтому мы все обращаемся к язычникам. 근데 이방인들 И 중에서 вот среди язычников, 듣고 기뻐해서 하나님 말씀을 찬송하고 язычники, слыша это, радовались, прославляли Слово Господне. 영생을 주기로 작정된 자는 다 믿더라 И 그랬어요. уверовали все, которые были предуставлены к вечной жизни. 자, 여기 영생을 주기로 작정된 자는 누구예요? А кто такие предуставленные к вечной жизни? 앞쪽에 46절에 합당치 않은 자하고 다른 사람들, Это 이방인들을 совершенно 얘기하는데 противоположные люди, в отличие от тех, которые недостойны были вечной жизни. Это 여기서는 из 이 язычников. 본문에서는 누구예요? А вот в данном случае кто здесь? 비시디아 안디옥 사람들이에요. Это 지금 антиохские люди. 안디옥에서 지금 설교를 하고 있는 Потому что 거거든요. Павел сейчас проповедует в Антиохии. 그러니까 영생을 주시기로 작정된 자는 누구냐면은 비시디아 안디옥에서 Предуставлены к вечной жизни. Это из Антиохии. 믿을 준비가 되어 있는 사람을 얘기하는 거예요. Подготовлены к вере. Вот о них идет речь. 이해되셨습니까? Подготовлены к уверованию. 이거 애정된 걸 얘기하는 것이 아니에요. 개인의 애정을 얘기하는 게 Поэтому 전혀 на основе 아니에요. этого стиха не надо размышлять о предопределении одного индивидуального человека. 여기 여러분 작정된 그랬을 때 Когда мы читаем слово «предуставленный», 요 동사 러시아어도 원어를 번역을 할 때에 и когда с оригинала переводили на русский язык, 애정이라는 단어를 쓰질 않았어요. смотрите, не используется слово «предопределены», так? 다른데 애정 얘기할 때는 항상 다른 브레드 프리질레지라는 동사를 В других 썼거든요. местах, когда речь шла о предопределении, как раз используется глагол «предопределены». 근데 여기서는 그 단어가 А в 아니에요. данном случае, смотрите, не 러시아어도 굉장히 используется. 섬세하게 번역을 И 했어요. поэтому очень тщательно здесь был сделан перевод на русский. 브레드 스타블리엔 이렇게 돼 있잖아요. предуставлен. 왜 다른 단어를 А 썼을까요? почему использовали другое слово? 애정이라는 말과 의미가 다르기 Потому 때문에 что 그래요. смысл вообще отличается от предопределения. 애정이라는 말은요. Слово предопределение 에베소서 1장 к 3절을 Ефесянам 1 보시면 главе 3 стихе, 대표적으로 как правило, рассматривается этот пример. 여기 잡아두시고요. Оставьте закладку здесь. Ефесянам. 어떤 동사를 씁니까? 러시아어 성경에서 Посмотрим, как на русском, какой глагол используется. К Ефесянам. 1장 5절 5 стих, 1 глава, 5 стих. Предопределив усыновить 예, 이미 нас 나왔네요. себе Вот уже мы видим через слово предопределив. 그죠? Так? 애정은 전부 다 이 단어를 씁니다. Вот когда речь идет о предопределении, вот этот глагол 신약 используется. 성경 어디를 찾아보든지 간에 Где бы мы ни искали в Новом Завете, 단어 자체를 само слово 러시아어는 на русском идет 이 동사 как предопределение. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그런데 다시 Но 돌아가 봐요. возвращаемся опять к Деянию 13 главе. 48장에 영생을 주기로 작정되는 다른 단어를 Совершенно 다른 другое 단어로 слово. 번역을 했단 말이에요. Да, перевели как предуставлено к вечной жизни. 왜 그럴까요? Почему так? 원어 성경에도 다른 단어로 다른 동사로 번역이 되어 있기 Потому 때문에 что в 그래요. оригинале там тоже другой глагол, не связан с 여기 предопределением. 작정된이라는 말이 오해를 불러일으키는데 Вот это, из-за этого слова предуставлено вот, 이 말의 было 정확한 의미가 непонимание. 뭘까요? Вот четкое смысл, значение данного слова. Какое? 준비가 된 이 말이에요. 준비가 Подготовлены 된. были к вечной жизни. Подготовлены. Напишите рядом. 이해되셨죠? 거기다 적어놨어요. Прямо рядом напишите. 가장 우리가 현대적으로 쉽게 이해하려면 그 말이거든요. Вот сейчас, чтобы нам легко понять, вот это слово имеется в виду подготовленный. 그래서 영생을 주기로 작정된 자는 Итак, кто был предуставлен к вечной жизни, 비시디아 안디옥에 있는 это были
이방인들 중에서 Среди язычников церкви в Антиохии 구원받을 준비가 된 사람들을 얘기하는 거예요. речь идет об этих людях, которые были подготовлены к получению жизни вечной. 그 말을 뜻하는 겁니다. Вот какой смысл в данном случае. 이거는 누구를 이것을 영생을 주기로 작정된 자 요것만 딱 보면은 개인 애정이라고 착각하기 아주 쉬워요. Очень легко тут запутаться и думать так, предуставлены к вечной жизни, значит были предопределены, кто-то был предопределен. 그래서 이 영생을 주기로 작정된 자는 무슨 말이냐면은요. Поэтому предуставлены к вечной жизни означает, 피시디아 안디옥에서 вот когда в Антиохии, Антиохской церкви, 이방인들 중에서 там были язычники, вот среди них 영생을 위해서 준비된 무리가 다 구원을 받았다, 그 영생을 얻었다 그 말이에요 지금. все, которые были подготовлены к вечной жизни, вот они все получили эту жизнь вечную. 이해되셨습니까? Понятно, да? 요게 대표적으로 뭐 개인 애정 주장하는 사람들이 Просто есть 이런 люди, 얘기하는 которые 거예요. на основе вот этого стиха начинают там размышлять о том, что вот Бог предопределил отдельно человека какого-то индивидуально к жизни вечной. 정확하게 이건 알아두셔요. Ну просто нужно четко знать контекст. 문맥을 무시하고 영생을 주기로 작정된 자만 끄집어내버리면은 성경과 다른 얘기를 하게 되는 겁니다. Поэтому просто когда вот игнорируют контекст, вот к чему это приходит, совершенно другому пониманию. 그리고 우리는 애정을 믿어요, 안 믿어요? А вот мы веруем в предопределение или нет? Мы вот. 믿어요. Веруем. 우리 애정 믿습니다. Мы веруем в предопределение. 그런데 칼빈주의의 애정을 믿는 게 아니에요. 내용이 달라요. Но мы не веруем в понимание Кальвина, там содержание другое. 이 세상 구원하기로 애정하셨다. Что Бог предопределил спасти этот мир. 예수 그리스도를 보내주시기로 애정하셨다. Также Он предопределил отправить Иисуса Христа на эту землю. 교회를 애정하셨다. И также предопределил церковь. 이런 것들을 믿어요. Вот мы в это веруем, вот эти предопределения. 우리는 교회의 애정, 교회를 통해서 구원의 역사가 나타날 것을 애정했다는 교회의 애정, 공동체의 애정을 믿는 거예요. Вот такое сообщество людей, как церковь, веруем, что Бог предопределил церковь для того, чтобы через них люди спасались. 개인은 А что касается индивидуального 회개하고 человека, 복음을 믿을 때에 каждый человек, который покается, верит в Евангелие, 비로소 он наконец-то 교회의 지체가 되기 때문에 그 애정에 들어가는 거예요. становится членом церкви, да, и поэтому он входит в это предопределение церкви. 이해되셨죠? Понятно, да? 이게 우리의 Вот 믿음이에요. наше понятие, наша вера. 에베소서에서 애정이라는 말이 이제 적극적으로 나오기 시작하는데. Вот в книге Ефесянам там активно уже используется слово предопределение. 근데 에베소서에서 애정이라는 말은 개인 얘기가 아니에요. Мы 전혀. понимаем, да, что там в Ефесянам вообще не относится это предопределение к индивидуальности, к личности. 교회 얘기예요. 교회. Там речь идет только о церкви. 에베소서는 교회를 애정했다는 얘기를 하고 있는 거지. Потому что мы знаем, Ефесянам это глава посвящена церкви. И поэтому речь 개인 идет 애정을 말하고 있는 게 아닙니다. о предопределении церкви, а не о индивидуальном 자, человеке. 에베소서 1장 다시 한번 Возвращаемся к Ефесянам, глава 1. 1장 5절에 В 5 стихе. 자, 여기 4절에 보면은요. И в 4 сначала стихе посмотрите. 1:4. Читай. Так как Он избрал нас в Нем, как прежде создания мира, чтобы мы были святы и непорочны пред Ним. 여기 우리를 선택했다 그랬죠? Так, обращай внимание, Он избрал нас. 누구예요? 나예요? 우리예요? Так кого Он избрал? Меня или нас? Обратите внимание на нас. 나스가 누구예요? А кто это нас? 에베소 교회, 에베소에 있는 성도들을 말하는 거예요, это 지금. святые верующие церкви 사도 바울을 Ефесии, 포함한. включая Павла апостола. 그 다음에 Затем, 5절에 в 보면 5 стихе уже, 그 기쁘신 뜻대로 우리를 애정했다. предопределив усыновить нас по благоволению воли своей. 나를 애정한 게 아니라 우리예요, 우리. Опять нас, да, не меня, нас. 바울을 포함한 에베소 Речь 교회를 얘기하는 идет о 겁니다. церкви Ефесия, включая Павла. 그래서 여기 애정 얘기할 때 교회를 애정했다는 얘기입니다, 지금. Поэтому здесь все это определение нужно связывать с церковью, что 그 церковь 증거, была 그 확실한 증거가 뭐예요? да, где четкое доказательство, где 에베소서 3장에 보면 в 3 главе 3장 9절에서 11절 с 9 по 11 стихи.
и открыть всем, в чем состоит домостроительство тайны, сокрывавшейся от вечности в Боге, создавшем все Иисусом Христом, дабы ныне соделалось известно через церковь начальством и властям на небесах многоразличная премудрость Божия по предвечному определению, которое Он исполнил во Христе Иисусе, Господе нашим. 영원부터 우리 주 예수 그리스도 예수 안에서 예정하셨다 그랬죠. 영원부터 예정했다. То есть от вечности Иисус Христос был уже определен. 어떻게요? Только каким образом? 교회로 말미암아서 Через церковь опять. 천사들도 배우는 것이고. Что и язычники, то есть и ангелы учатся. 구원도 교회를 통해서 이루어진다는 거예요. Также и спасение совершается через церковь. 그러니까 이게 교회의 애정을 얘기하는 То 거예요. есть речь идет о предопределении церкви. 근데 기독교 안에서 Но когда в христианстве 우리처럼 이게 교회의 애정이라고 чтобы вот так вот 이해하는 사람은 소수입니다. 소수. понимали, да, что предопределение связано с церковью, очень мало людей. 대부분은 Большинство. 이런 것조차도 개인이라고 Да. 얘기를 해요. Даже читая вот эти стихи, говорят, нет, речь идет об индивидуальном 자, человеке. 여기 에베소서에서 선택 혹은 애정이라는 말이 на오는데 Вот мы встречаемся в книге Ефесянам такими словами, да, предопределен, предизбран. 누구에게 한 말이에요? Но 누구에게? к кому это относятся эти слова? 누구에게 선택, 애정 얘기했습니까? Кому он сказал эти слова о предопределении, о предизбрании? 구원받지 않은 사람에게 말했습니까? Он говорил это не спасенным людям. 구원받은 사람에게 Нет, уже 말했어요. к спасенным людям адресованы эти слова. 우리가 구원을 받은 것은 То, что мы получили спасение, 믿음으로 구원을 받고 через веру получаем, 하나님의 은혜로 по 값없이 благодати 구원을 Божией, 받아요. даром получили спасение, да? 근데 그 구원의 은혜를 더 깊이 이해하고 감사하고 찬양하도록 하기 위해서 Но для того, чтобы для более глубокого понимания вот этой благодати, чтобы поблагодарить и прославить Бога, 선택과 애정을 얘기를 했던 вот 거예요. тогда говорится об определении и об избрании. 다른 말로 하면 Другими словами, 선택과 애정에 앞서서 뭘 얘기를 해야 돼요? то есть до предопределения и до предизбрания о чем нужно говорить? 뭐 얘기해야 되죠? О чем сначала нужно сказать? 회개와 복음이에요. О покаянии и благой вести, уверовании в благую весть. 그래서 교회는 어디에 포커스를 맞춰야 돼요? Поэтому церковь на что фокусируется? 회개하고 복음, 미드라에 포커스가 있는 То есть 거예요. фокусируется на том, что нужно покаяться и уверовать в Евангелие. 그 믿는 자들에게 И вот когда человек уже уверовал, 하나님의 은혜가 얼마나 깊은가 да, насколько глубока Божья благодать, 그거를 표현하는 거예요. таким 선택과 애정으로 образом 표현을 하는 거예요. выражено через эти слова, определены и избраны. 이해되셨습니까? Понятно, 이 да? 순서가 몹시 중요해요. Кстати, этот порядок очень 여러분, важен. 구원은 Вы знаете, спасение 애정에서 비롯된 게 아니에요. начинается не от определения, предопределения. 그래서 우리 선교회는 Поэтому в нашей миссии «Слово жизни» 선택, 애정을 지나치게 강조하지 않아요. вообще не подчеркивается чересчур, да, вот это предопределение, предизбрание. 왜? 지나치게 강조를 하다가 보면 Почему? Когда увлекаешься вот этими понятиями, 성경을 подчеркиваешь, 넘어서는 생각을 하는 사람들이 생겨요. возникают люди, которые мудрствуют сверх написанного. 우리는 선택 확실히 믿는다. 애정, 뭐 개인 애정 쪽으로 자꾸 기울어진단 И без 말이에요. конца начинают уже говорить о предопределении отдельно человека там. 틀렸어요. Неправильно этот подход. 구원은 애정에서 시작이 되는 것이 아닙니다, Спасение 여러분. не начинается с определения, предопределения. 그건 성경의 강조점이 아니에요. И Библия не акцентирует на этом. 여러분, Смотрите, 구원을 성경에서 얘기를 할 때 когда вот в Библии говорится о спасении, 누구나 외우고 있는, 교회 다니는 사람 외우고 있는 말씀이 뭐죠? любой человек, который ходит в церковь, знает, какой стих из Библии. 요한복음 Иоанна 3장 3:16, 16절. да? 아시죠? Знаете, да? 자, 하나님이 Ибо так 세상을 возлюбил Бог 이처럼 사랑하사 мир. Вот так возлюбил, 독생자를 что 주셨다죠? отдал Сына Единородного. 그죠? Да? 어디에서 시작해요? Так, начало откуда идет? 하나님의 사랑에서 От 시작해요, любви 여러분. Божией, вот это 성경의 спасение. 강조점은 애정에 있는 것이 아니라 하나님의 사랑 쪽에 Поэтому 있는 Библия 거예요. подчеркивает не на каком-то определении, а подчеркивает любовь Божью. 항상 구원은 하나님의 사랑에서 시작을 하고 Всегда спасение начинается от любви Божьей, 그 다음에 구원의 강조가 뭐예요? а потом вот это вот как бы подчеркивание спасения с чем связано? 예수 그리스도의 피예요, 피. Конечно, подчеркивается уже кровь Иисуса Христа для получения спасения. 선택과 애정이 아니고 예수 그리스도의 피를 성경은 강조를 Не 하고 избрание, 있다고요. не определение
Библия подчеркивает значимость крови Иисуса 그런데 Христа. 선택과 애정에다가 우다레니엘을 찍어버리면 Но когда ударение, акцент будем больше ставить на определении, на избрании, 성경과 조금 뉘앙스가 다르죠. вот тогда уже нюанс как-то будет отличаться от 성경에 Библии. 강조한 것을 덜 강조하게 되는 거예요. Потому что меньше подчеркивается, да, нежели чем подчеркивает на самом деле Да. Библия. 예수 그리스도의 피 복음을 충분히 전한 다음에 Нужно сполна, вот достаточно хорошо изложить суть крови Иисуса Христа. 그걸로 하나님의 사랑을 드러내고 И тем самым показать любовь Божью. 그걸 믿는 자들에게 Кто уже уверует в 사실 это? 이것은 하나님이 오래전부터 애정하신 것이다. Сказать, что на самом деле Бог об это все уже заранее, давно уже 하나님의 사랑의 깊이를 предопределил. 드러내는 거예요. И тем самым показывает глубину Божьей любви. 왜? Почему? 하나님께 감사하도록 더욱 감사하도록 하기 위해서. Чтобы еще больше человек благодарил Бога за полученное спасение. 근데 앞뒤 없이 그냥 애정부터 막 강조를 해버리면 Без всякого, да, будем говорить только о том, что вот ты был предопределен. 바울이 복음을 전하는 것과 반대가 돼요. Все, идем против того, как Павел проповедовал. 자, Вообще, 성경에 신약 성경에서 교리서 그러면은 대표적인 교리서가 로마서잖아요. вот когда мы говорим, доктринальная книга какая в Новом Завете, мы обычно говорим, это книга к римлянам. 여러분 로마서 잘 아시죠? Вы уже знаете хорошо содержание к римлянам? Так? 1, 2장부터 3장 초반까지는요. 3장 18절까지는 С 1 по 3 главы 18 стиха. 자, 무슨 얘기하고 О 있어요? чем там идет речь? Давайте структуру этой 죄에 книги. 대해서 죄. Речь идет о грехе. 유대인도 죄인이지만 이방인들도 죄인이지만 유대인도 다 죄인이다. Что язычники грешники, но иудеи все грешники. 3장 10절에 의인은 없나니 하나도 없다. 3:10 написано, нет праведного ни одного. 그 다음에 19절에 보면은 19절 20절에는요. 3 главе, 19-20 стихах. 율법과 십계명은 죄를 깨닫도록 주신 수단이라고 얘기를 하고 있는 Написано, 거예요. что законы, да, и 10 заповедей даны для того, чтобы человек познал грех. Это как средство познания греха. 율법도 하나님의 의가 나타나 있고 십계명에도 하나님의 의가 나타나 Что 있지만은 в законе проявляется правда Божья, в 10 заповедях правда Божья. 3장 20 Но в 3 1절에 뭐라고 돼 главе, 있어요? уже в 21 стихе что написано? 이제는 다른 한 가지 의가 나타났는데 Но есть еще одна другая 예수 правда. 그리스도를 믿는 믿음 얘기하는 거잖아요. Уже идет речь о вере в Иисуса Христа. 그러면서 그 핵심이 예수 그리스도의 피라고 얘기를 하는 Как 거예요. раз о сути говорится о крови Иисуса Христа. 그래서 십자가에서 흘리신 피가 하나님의 사랑을 확증했다고 얘기를 합니다. Пролитая на кресте, она подтвердила Божью любовь. 중요한 대목이니까 한번 봅시다. Это 로마서 очень 3장 한번 важный 봐보세요. момент, поэтому давайте вернемся к римлянам, 3 главе. 로마서 3장 К римлянам, глава 3. 21절에 보면은 21 стих. 이제는 율법 외에 하나님의 한 의가 나타났다. Независимо от закона явилась правда Божия. 율법도 하나님의 의예요. То есть получается и законы это правда Божья, 근데 그것으로는 하나님의 의를 얻을 수 없어요. но с помощью закона невозможно иметь правду Божью. 의롭다고 될 수가 없다고 Ты не можешь 말이에요. оправдаться через закон, дела закона. 그러니까 Поэтому, 율법 말고 하나님의 한 의가 나타났다. независимо от закона, явилась правда 이건 Божья, 성경으로 다 증거된 거다 그 о 말이에요. которой свидетельствуют законы и пророки, то есть Библия уже свидетельствует. 어떤 의예요? То есть какая это правда? 22절에 В 22 стихе. 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 Правда Божия через веру в Иисуса 믿는 Христа. 사람에게 하나님의 의가 전달이 된다는 То 거예요. есть, когда человек уверует в Иисуса Христа, к нему он получает правду Божию. 누가 하나님의 의를 소유할 수 있느냐? Кто имеет право обладать правдой Божией? 율법으로 죄를 깨닫고 예수 그리스도를 믿는 자에게 하나님의 의를 주신다는 얘기잖아요. 지금. Который через законы понял грех, да и который уверует в Иисуса Христа, он получает правду Божию. 사람들은 죄인이기 때문에 하나님의 의의 영광에 이르지를 못해요. А люди же все согрешили и лишены славы Божией. 24절에 И 보면 24. 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 Искуплением во Христе Иисусе. 이스쿠플리에는 피로 죄값을 갚는 거예요. Искупление это когда была 피로 죄값을 갚는 плата 거. была кровь Иисуса Христа за наши грехи. 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻었다. Получаем это оправдание даром по благодати Его. 이 예수를 하나님이 그의 피로 인하여 그랬죠. 피로 인하여. Крови Его через веру написано. 여기
피가 핵심이에요. 피가 Поэтому 핵심. сутью всего является кровь Иисуса. 예수 그리스도 이제는 율법이 아니고 Поэтому теперь ни законы, ни дела. 예수 그리스도를 믿는데 Когда человек уверует в Иисуса Христа, 뭘 믿어요? 뭘 только 믿어요? конкретно во что верит? 예수 그리스도의 피의 구속을 믿는다 그 Он 말이에요. верит в искупление кровью Иисусом Христа. Иисуса Христа. 이해되셨죠? Понятно, да? 그 예수 그리스도의 구속의 피를 믿는 사람에게는 Если человек уверовал в искупление крови Иисусом Христом, 하나님이 그 사람의 죄를 그냥 지나쳐버리겠다 그 말이 심판 안 и 하고. Бог просто прощает его грехи, да, без всякого суда. Только надо 그러면서 уверовать и все. И 26절에 в 26-м 읽어보죠. читаем. Во время долготерпения Божия к показанию правды Его в настоящее время, да явится Он праведным и оправдывающим верующего в Иисуса. 그래서 믿음의 법이에요. 믿음의 법. Теперь закон веры идет. 믿음으로 의롭다 하심을 얻는다. То есть мы оправдываемся через веру. 그것이 무엇인가를 쭉 이제 예를 들면서 И вот приводится пример уже, что это такое. 자 그러면서 신뢰를 들었죠. Вот реальный пример 그 приводится. 아브라함 우리 조상 믿음의 조상 아브라함은 그러면 어떻게 됐느냐? А что же стало с отцом веры Авраамом? 4장에 보면 아브라함도 믿음으로 의롭게 됐다는 거예요. В 4 главе говорится, что и Авраам, вера его менялась в праведность ему. 그럼 다윗은 어떻게 됐느냐? А что с Давидом? Давид 그래서 거기 6절부터 8절까지요. с 6 поэтому по 8 стихи, 4 главе. 사람의 행복이 뭐냐 그럴 때 В чем счастье человека, блаженство человека? 불법을 사하심을 받고 Блаженны, чьи беззакония 죄를 прощены, 가리우심을 받는 자는 복이 있고 и чьи грехи покрыты. 주께서 죄를 인정하지 않는다 그 말이에요. Блажен человек, которым Господь уже не 예수님의 винит. 피로 죄가 가리워졌기 때문이다 그 말이잖아요. Это означает, что кровью Иисуса Христа уже грехи покрыты все. 자, 그 다음에 5장에 В 보면은 5 главе, 그러므로 우리가 믿음으로 의롭다 하심을 얻었은즉 оправдавшись верою, 예수 그리스도로 말미암아 하나님과 화평을 누리자. мы имеем мир с Богом через Господа. 여러분 보세요. Вот смотрите, 예수 그리스도의 피를 믿는 사람은 человек, кто уверовал в кровь Иисуса, 아브라함처럼 вот как Авраам, 다윗처럼 как Давид, 이제 믿음으로 의롭다 하심을 얻었고 оправдались они верою своей, 하나님과 화평한 관계가 된 и 거예요. теперь 화평한 имеют 관계. мир с Богом. 하나님과 이제 형벌이 없어요. Все, никакого наказания 심판이 нет, 없어요. от Бога суда 그러니까 нет. 화평해졌으니까 И поскольку достигли уже мира, 실제 내 안에 찾아오는 게 뭐예요? и 구원받으면 после спасения реально, что ко мне приходит? 평안함이에요. 평안함. Спокойствие, да? Мир и 왜? покой. 심판과 형벌에서 Потому что 벗어났으니까. все, я уже освобожден от 그래서 наказания. 구원받으면 기본적으로 마음에 평안함이 И 찾아옵니다. отсюда, и как 죄로 правило, 인해서 고민 안 해요. человек уже не переживает после спасения о своем грехе. 그 다음에 기쁨이 찾아오죠. Радость 구원의 приходит. 기쁨이 있는 Что 겁니다. радость спасения, 평안과 기쁨이에요. мир и 기본적으로. радость, как правило. 뭐 그 정도는 다르겠죠. Но степень, 사람마다. конечно, у каждого будет разная. 자, 그러면서 이제 И поэтому дальше, 거기 12절부터는 с 12 стиха. 아담 한 사람으로 죄가 들어왔지 않느냐? Одним человеком Адаму грех вошел в мир. 근데 예수님 한 사람으로 죄의 문제가 해결됐다는 얘기라고 Но 하는 как раз 거예요. одним человеком Иисусом решился грех, вопрос греха. 우리는 아담 안에서 태어났는데 Мы же родились в Адамисе. 복음을 믿음으로 말미암아 Через веру в благую весть 예수 그리스도 안으로 들어간 мы 거예요. вошли во Христа Иисуса. 우리는 예수 그리스도 안에 있습니다. И мы находимся во Христе Иисусе. 그래서 예수 그리스도처럼 우리를 대우하시는 거예요, 하나님이. И поэтому Бог относится к нам, как к Иисусу Христу. 근데 이제 6장에는 뭐라 А 그래요? в 6 главе о чем 그렇게 우리가 говорится? 은혜를 받았는데 Хорошо, вот так мы получили 우리가 благодать. 죄를 지을 수 있겠느냐? Можем ли вот теперь грешить? 자, 그리스도는 죄에서 해방이 되었다는 얘기를 해요. Речь идет о том, что христианин освободился от греха. 죄를 안 짓는다는 말 아닙니다. Но не говорится о том, что он больше никогда не будет грешить. 죄는 우리를 주관할 수가 없다는 거예요, 더 이상. Единственное, что грех не может управлять 그래서 нами. 죄가 우리 삶에서 왕노릇하지 못하게 해야 И 된다. нужно сделать так, чтобы грех не царствовал в 왜? нашей 우리는 죄 жизни. 아래 있는 것이 아니다. 이제 은혜 아래 있는 것이다. Потому что мы уже не в грехе, а мы в благодати. 구원받기 전엔 죄가 왕이었어요. До получения спасения грех царствовал над 근데 нами. 구원받은 이후에는 Но уже после спасения 예수 그리스도의 은혜가 왕이에요. уже царствует над нами благодать Иисуса Христа. 그래서 죄는 우리한테 아무런 간섭도 상관도 못해요. Поэтому грех не может вмешиваться в нашу жизнь. 근데 죄성은 여전히 있잖아요. Единственное, что греховная натура осталась, 그러니까 너희는 поэтому вы 죄에 대해서는 죽었고 умерли для греха. 이제 의에 대해서는 산 자로 간주해라 자기 Но теперь 자신을. считайте себя живыми, да, живыми для правды.
이해되셨죠? Понятно, да? 그렇게 생각하라 그 말이에요. 십자가 때문에. 그러니까 어떻게 하라고요? Поэтому что делать? 네 몸을 Тело свое. 죄 짓는 데 들이지 말고 Не предавайте тела свои для греха. 하나님 말씀에 순종하는 쪽으로 드려라 그 말이에요. Лучше предавайте тела свои к послушанию Слову Божьему. 저절로요? Само собой. 누가 하라는 얘기예요? 누가? Кто это должен делать? 네가 하라 그 말입니다. Ты должен сам. 이해되셨습니까? Понятно, да? 믿음을 가진 사람이 스스로 верующий человек уже сам 죄에게 드리지 말고 не предает себя 의에게 греху, 드려라. а предает себя правде 이거 Божьей. 내가 할 일이에요. Вот что я должен делать. 잘할 때도 있고 Бывает, я успеваю, 넘어질 때도 있고 где-то падаю, спотыкаюсь. 성공할 때도 있고 бывает 끊임없이 успехи. 반복하죠. То есть это перемежается, успехи и 그렇지만 неудачи. 점점 더 이기는 쪽으로 Но 나가요. постепенно буду все чаще побеждать, 예수 그리스도를 닮는 쪽으로 나가는 буду 거예요. больше походить на Иисуса 그 Христа. 다음에 7장은 뭐예요? 7 глава. 너희는 죄에서만 벗어난 것이 아니고 Вы не только освободились от греха, 율법에게서도 вы 벗어났다. также освободились от 그러니까 закона. 율법 지키려는 행위에서 벗어났다는 Вы 거예요. освободились от соблюдения дел закона. 이제는 Теперь 율법을 행함으로써 우리가 주님을 섬기는 게 아니에요. мы уже служим, да, не делами закона, 율법에서도 벗어났기 때문에. поскольку освободились также от закона. 그런데 이상한 현상이 있는 Но 거예요. вот удивительное явление при этом есть. 내가 착한 일을 하려고 마음으로는 하는데 Вот я душой хочу совершать добрые дела. 자꾸 넘어지고 안 되는 거예요. Почему-то все время проскальзываю, падаю и не получается. 왜 그럴까요? А почему так? 그리스도인이 어떤 상태냐? То есть христианин в каком состоянии он? 21절부터 С 21 стиха 23절. по 23 читаем. Итак, я нахожу закон, что когда хочу делать доброе, прилежит мне злое. Ибо по внутреннему человеку нахожу удовольствие в законе Божьем. Но в членах моих вижу иной закон, противоборствующий закону моего, и делающий меня пленником закона греховного, находящийся в членах моих. 자, 여기 이제 내가 한 가지를 깨달았어요. Вот я одно понял. 나는 선을 행하기 원해요. Я хочу добрые дела совершать. 의에게 나를 드리고 싶어요. То есть хочу предать себя правде, добру. 근데 악이 나하고 같이 있는 거예요. Но тут еще злой со мною. 그래서 두 사람을 얘기를 하죠. И тут 여기서. говорится о двух типах людей. 내 속사람으로는 По внутреннему 여기 человеку. 속사람이 뭐예요? Внутренний человек это кто? 구원받은 나는 이렇게 이해하면 돼요. Можно так 구원받은 나는 сказать, что ибо я, спасенный человек, 하나님의 법을 즐거워해요. нахожу удовольствие в законе Божьем. 근데 내 지체 속에 Но в членах моих 다른 법이 있네요. иной закон вижу. 그래서 내 마음의 법과 싸우는 И 거예요. они в противоборстве находятся с законом 그래서 внутреннего человека. 나를 자꾸 죄의 힘 아래로, 죄의 법 아래로 나를 사로잡아 가려고 한다 그 말이에요. Все время он тянет меня для того, чтобы я грешил. 자, 이거 속사람과 Это, 겉사람의 대립입니다. то есть идет противостояние между внутренним и внешним 내 человеком. 안에는 죄의 법이 있고 Во мне есть закон греха сидит, 성령의 법이 있는 а 거예요. есть еще закон Духа Святого. 구원받은 사람은 성령의 법이 찾아왔어요. Потому что человек спасенный имеет уже Духа Святого в себе, да? 법을 힘이라고 생각하면 돼요. Хорошо, давайте представим под законом силу. 성령의 힘하고 Есть сила Духа 원래부터 Святого, 있던 죄의 힘이 둘이 내 안에서 싸우고 и 있는 есть 거예요. первоначальная сила греха, да? И они находятся в противоборстве. 이게 그리스도인이에요. Вот кто такой 그래서 христианин. 갈등합니다. Поэтому идет конфликт 그러니까 사도 всегда, 바울이 뭐라고 하냐면 противоборство. Поэтому Павел говорил так. 오호라 나는 О, 곤고한 бедный я 자로다. человек. 왜 계속 싸우니까 Вот тут он 속에서 говорится, бедный человек. Потому что без конца идет борьба. 성격이 다른 두 개가 싸우고 있는 거예요. Совершенно по-разному, да, с разными характерами. 근데 언제까지요? Добро и зло дерутся, поэтому до каких пор, правда? 거기 24절에 보면은 24. 이 사망의 몸에서 누가 나를 Избавит 건져내랴. меня от всего дела 이 смерти. 싸움이 언제까지 То есть, 계속된다고요? до каких пор эта борьба будет длиться? 내 몸이 죽을 때까지. Пока не умрет моя плоть. 죽을 때까지요. 그리스도인은 갈등해요. Поэтому пока плоть не умрет, христианин находится в конфликте, противоборстве. 토요일 날 모임 가려고 하는데 В субботу надо идти на собрание. 뭐가 있어요? А тут что есть? 조금만 모처럼 쉬는 날인데 조금만 더 자고 싶어요. Ну, так хочется еще немножко поспать. И 그죠? 안 그래요? 그런 거 안 느낍니까? У вас такое не бывает. 이번 한 번만 좀 А может пропустить в этот раз?
один раз. Может. 뭐처럼 쉬는 날 할 일도 많은데 Еще выходной день столько дел. 아침부터 거기 가가지고 시간 다 버리면 부족하지 않아. 뭐 여러 가지 올라와요. потеряем. Ну все это выходит, прямо хочется все это. 갈등. Это противоборство идет. 근데 뭐라 그랬어요? Но тут что написано? 너희 몸을 То есть предайте тела свои 하나님께 드리라. в оружие правды. 의지. То есть вот эту силу воли надо применить. 신앙생활은요, 자기 의지를 어느 쪽으로 드리느냐가 중요한 거예요. Поэтому в духовной жизни очень важно вот силу воли, куда ты 그래서 направляешь. 어떤 원칙도 필요하고 훈련도 필요한 и 거예요. принципы, и тренировка требуется, учиться. 그래서 주님께로 나는 그래도. Поэтому все равно нет. Я буду преклоняться 머리 흔들고 Господу. 나 가야 돼 그래도. Головой так тряхну и скажу, нет, все равно пойду. 그래서 이 자리에 앉아 И 있어요. вот вы сидите сегодня тут. 이겼어요. Победили. 그게 주님의 뜻이에요. В этом воля Божья была. 이 일만 그러는 게 아니에요. Это касается не только этого дела. 주일에 헌금해야 В воскресенье 되겠는데 пожертвования надо было пронести в церковь. 100루블만 할까? 100 рублей, может быть. 500루블을 Или 할까? 500 положить. 1000루블 너무 많지 않아? 1000 что-то многовато. 온갖 갈등 다 나와요. Всякие мысли приходят, да? 끊임없이. Бесконечно вот эти противоборства 우리는 идет. 갈등합니다. То есть мы находимся в таком противоборстве. 직장 생활할 때도 마찬가지고 На работе, 친구들과 모든 관계 с друзьями, 속에서 во всех взаимоотношениях. 그래서 나는 곤고한 Поэтому 사람이다. бедный 그렇지만 человек. 죽을 때까지만이에요. Но только до смерти это 그 будет. 다음에 내용이 완전히 바뀌어요. Потом содержание совершенно меняется. 그런데 8 главы. 감사다 그랬어요. То есть в 감사다. 25-м говорит, благодарю Бога моего. 우리 주 25절에 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 하나님께 감사하리로다. Благодарю Бога моего Иисусом 아니, Христом. 그렇게 갈등하면서 뭐가 감사해요? Так вроде мучился из-за противоборства, а тут он говорит, что благодарит. 아, 이것이 그리스도인이구나. 당연히 이렇게 Это 되는구나. нормально, это 이걸 깨달은 거예요. естественно, что вот такой 이게 есть 이상한 게 아니고 христианин. Это не странно. 이게 그리스도인이라는 거예요. Вот кто такой истинный христианин. 그런즉 Поэтому 내 자신이 마음으로는 하나님의 법을 тот же самый, я умом моим служу закону Божию, 육신으로는 죄의 법을 섬기노라. закону греха, 육신으로는 а плотью. 죄 지을 수 있는 정욕과 내 몸은 То есть вот это вот у меня есть вожделение, да, вот всегда оно грешит, и плоть моя грешат. 편한 게 좋아요. 편한 게. То есть всегда, 안 그래요? все равно хочется, плоть желает комфорта. 몸은 항상 편한 걸 То есть 좋아해요. плоть всегда стремится к комфорту, чтобы было 힘든 거 хорошо, 싫어해요. не хочет чего-то трудного, 일하는 거 싫어해요. работать не хочет 몸은 плоть. 그렇게 움직여요. Вот так вот плоть работает 그죠? у нас. 근데 Но 마음으로는 하나님의 법. 그래도 내가 하나님 뜻대로 살아야 되는 데가 умом, да, 있잖아요. все равно я знаю, что надо жить по воле Божией. 자, 그런데 Но 이 상태에 대해서 하나님이 정죄를 하느냐 안 하느냐 когда у тебя человек в такое состояние, Бог осуждать, будет осуждать или нет? 기쁜 소식이 있습니다. Есть радостная весть. 8장 1절에 8 главе 1 стихе. 그러므로 이제 그리스도 예수 안에 있는 자에게는 정죄함이 없다. Нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе. 내가 그 다투고 갈등하는 것 때문에 심판받을 일 없다 그러면 죄로 삼지 То, 않는다 что 그 у меня есть 말이에요. противоборство, внутренний конфликт, это не грех для Бога, то есть Он не будет судить за это. 그러면서 신앙의 비결이 나와요. И тут секрет духовной жизни. 내가 이렇게 해야지 의지를 들여도 Вот даже если я применю силу воли, да, что надо вот так делать, 안 될 때도 있어요. бывает не получается моей силе, благодаря моей 욕심이 силе. 너무 강하니까. Потому что плоть чересчур сильная бывает. 그래서 이렇게 얘기했어요. И тут сказано так. 그리스도 예수 안에는 뭐가 있어요? Во Христе Иисусе что есть во 2 стихе? 생명의 성령의 법이 있다 그 말이에요. Закон Духа жизни есть. Вот такой закон. 우리에게 뭐가 있다고요? И поэтому что в нас есть? 생명의 성령의 법, 힘. Закон Духа жизни, сила вот такая. 누구에게요? То есть у кого она есть? 그리스도 예수 안에 있을 때. Кто находится во Христе Иисусе? 그 그리스도 예수 안이 어디예요? Во Христе Иисусе это где конкретно? 구원받은 사람은 그리스도 예수 안에 들어왔어요 이미. Спасенный человек, он уже вошел во Христа Иисуса. 죽기 전에 이 땅에서는요. И поэтому до смерти на этой земле 그리스도 예수 안은 어디죠? во Христе Иисусе это где будет конкретно? 교회. Это в церкви. 교회가 그리스도 예수 안에 구체적인 표현이에요 이 Конкретное 땅에서. выражение это находиться в церкви, это находиться во Христе Иисусе, на этой 신앙생활은 земле. 홀로 하는 것이 Поэтому в 아니에요. духовной жизни человек не может один жить. 교회 가운데 참여가 되었을 때에는 Когда я становлюсь причастником жизни церкви, 내 의지 플러스 뭐가 있어요? тогда к силе воли моей что добавляется? 뭐가 있어요?
Еще что добавляется? 내가 항상 의지대로 사는 거 아니잖아요. 내 의지에 연약함이 있잖아요. По моей силе воли, она все равно слабовата иногда бывает. 생명의 성령의 힘이 있다 그 말이에요. Вот есть сила закона, духа жизни. Вот она. 성령의 힘이 있는 거 힘. То есть в Духе Святом есть сила. 여러분 내 힘으로만 신앙생활 하는 거 아닙니다. Мы же не живем духовной жизнью только благодаря своей 내가 силе. 무엇을 결심을 해도요. Вот какое бы решение я ни принял, 한계에 부딪히게 돼 все равно 있어요. я буду сталкиваться с лимитом, каким-то пределом. 어떤 사람은 단호해서 오래 가지만은 결국 한계에 부딪혀요. Вот и все. 어떤 사람은 의지가 아주 강해서 뭘 오랫동안 그렇게 할 수 있지만 бывает, да, 결심대로 할 수 있지만 решение свое может долго протянуть, поскольку у него сила воли большая. 마침내 한계에 부딪혀요. Но все равно он дойдет до предела какого-то. в конце. 더는 못하겠다. Все скажет, я больше не могу. 이런 거 올라와요. Бывает такое. 아, 이거 또 결심하고 해야지. Потом опять принимаешь решение. Надо 그래도 опять. 또 한계 벽에 딱 부딪혀요. Но все равно доходишь до 왜? предела лимита. Почему? 신앙생활은 Потому что духовную жизнь, 6장에서 자기의 의지를 드리는 거죠. как в 6 главе написано, когда ты все равно привлекаешь свою силу воли, 자기 편에서 노력하지요. да? Со своей стороны что-то делаешь, 근데 стараешься. 훨씬 중요한 거는 뭐예요? Но намного важнее при этом что? 그리스도 예수 안에 있을 때 Это пребывать во Христе Иисусе. 성령의 능력이 공급이 되는 거예요. Когда подкрепляемся силой Святого Духа. 그러니까 자기 의지 플러스 성령의 인도예요. 성령의 인도 공급이에요. Сила воли твоя, да, и плюс ведение Духом Святым, чтобы Дух Святой вел тебя. 그러니까 신앙생활의 비결은 뭐다? Поэтому секрет духовной жизни в чем? 성령의 인도를 받는 Быть 거예요. водимым Духом Святым. 다른 말로 하면 말씀의 인도를 받는다 Другими 이렇게 생각해도 словами, 돼요. быть водимым Словом Божьим. Можно вот так думать. 그리고 가장 좋은 상태가 И самое лучшее состояние, 성령의 충만. когда ты исполнен Духа 그래서 Святого. 우리한테 성령 충만을 받으라고 명령하고 있는 Поэтому 거예요. есть повеление нам, да, исполняйтесь Духом Святым. 성령 충만을 다른 말로 말씀 충만 То 그래도 есть, 돼요. другими словами, исполняйтесь Словом. 왜냐하면 почему? 성령은 말씀을 통해서 역사하기 때문에 Потому что Дух Святой работает, действует через Слово. 너희 속에 하나님의 말씀이 풍성히 거하여. Поэтому да, Слово Божие да, пребывает в вас в обилии. 갈라디아서는요. А в Галатам 성령을 좇아서 행하라 그 말이에요. поступайте по Духу написано. 뭐냐면은 То есть 성령이 인도를 해가요. 이건 성령이 하는 일이에요. 인도는. вот Дух Святой, это его работа, он ведет. Да. 나는요. А я 성령을 따라가야 돼요. я должен следовать за этим Духом. 순종하면서 따라가는 것이 내 일인 겁니다. Послушание, я следую за Духом Святым. Вот что я должен делать. 육체의 소욕이 올라올지라도 Даже если вожделение плоти будет выходить из тебя, 성령을 쫓아 행하는 но 거예요. ты все равно стараешься поступать по Духу. 여기 잡아두시고 로마서 잡아두시고 Оставьте к римлянам закладку. 갈라디아서 Галатам 5장 16절 5:16. 5 глава, 16 стих. 읽어봅시다. Читаем. Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделений плоти. 그래서 성령을 쫓아 행하라. 이건 명령이죠. В этом повелении, да, поступайте по духу. 성령은 인도하시고 Значит, Дух Святой будет вести 우리는 нас. 인도를 받아서 성령을 쫓아서 행하는 А 거예요. мы должны, вот, следуя за Духом, 자, исполнять, 그렇게 하면 어떻게 한다고요? поступать по Духу, и тогда что будет? 육체의 욕심을 이루지 И вот тогда не 아니하리라. будете вы исполнять вожделение плоти. 욕심 따라 살지 않는다 그 То есть не 말이죠. будете жить по 자, плоти. 오해하지 마세요. Но давайте правильно понимать. 그러니까 육체의 욕심이 올라오지 아니하리랍니까? Что тут написано? И больше не будут выходить из вас вожделение плоти. 그거 아니죠. Нет, не так 육체의 написано. 욕심은 항상 올라와요. Вожделение плоти всегда будут исходить от нас. 그렇지만은 Но, 그 욕심을 이루지는 않는다 그 말이잖아요. естественно, что вы не будете исполнять эти вожделения плоти. 이해되셨습니까? Понятно, да? 이게 신앙생활이에요. Вот это и есть 그러니까 духовная жизнь наша. 우리가 성령의 인도를 받고 성령을 쫓아 행할 수 있도록 우리에게 허락하신 것이 뭐예요? Вот, что же позволяет нам, да, поступать по Духу, быть водимым Духом Святым? 그리스도 예수 아니에요.
Это когда мы находимся во Христе Иисусе. 이 땅에서는 На этой земле, 주님의 몸된 교회 가운데 참여하는 거예요. когда мы становимся причастником тела Христова, церкви, 구원받은 무리 속에 함께 할 때에 когда будем вместе находиться с народом спасенным, 성령의 능력이 공급이 되고 укрепляемся силой Духа Святого, 내게 필요한 말씀이 공급이 돼요. и я получаю нужное мне Слово Божие. 말씀을 들어도 Слушая Слово, 각 사람에게 필요한 말씀이 마음에서 붙잡힙니다. все мы слушаем одно и то же Слово, но каждый будет держаться или получает то Слово, которое ему лично нужно. 설교 듣고 А то послушали проповедь, 들은 거 얘기 한번 해보세요. когда скажешь, расскажите, что вы послушали. 교훈받는 게 각각 달라요. И каждый получает свой урок, у каждого 왜 свой. 그럴까요? Он чему-то научился. 우리 안에 계신 Почему? 성령께서 Потому что Дух Святой, находящийся внутри нас, 각 사람에게 필요한 것들을 공급하시기 때문에 Он 그러는 거예요. подкрепляет через Слово каждому нужным. 이건 우리가 어떻게 설명을 할 길이 없어요. Даже невозможно это объяснить. 왜 그렇게 되는지 모르겠어요. Мы не знаем, почему так. 다만 성경은 그렇다고 얘기를 해요. Единственная Библия говорит, что будет так. 자, 그래서 성령의 인도하시는 바가 되면 그 사람은 율법 아래 있는 사람이 아니다고 지금 얘기를 하고 И сказано, 있습니다. что поступает, то есть, кто будет водим Духом Святым, да, он уже не находится под законом. 17절, 18절입니다. 17-18. Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы. Если же вы духом водитесь, то вы не под законом. 이해되셨죠? Понятно, да? 이렇게 살아갈 때에 율법 아래 있지 않는 사람이라는 걸 확증할 수 있어요. Вот четко можем здесь определиться, что когда человек будет так жить, он не будет уже под законом. 로마서 8장으로 다시 돌아갑시다. Возвращаемся к 8 главе к Римлянам. 14절에 보면은 14 стихе. 무릇 하나님의 영으로 인도함을 받는 그들이 곧 하나님의 Ибо 아들이다. все водимы Духом Божьим, суть сыны Божии. 그래서 성령이 있느냐 없느냐가 그리스도인이냐 아니냐를 결정합니다. Вот если есть Дух Святой, значит это христианин, а если нет, не христианин. 뒤로 돌아가 보면은 Назад пошли. 이제 18절부터는요. С 8 로마서 8장 18절부터는 уже 8 глава с 18 стиха 이제 만물의 피조물도 написано, что 모든 피조물도 주님이 다시 오시는 것을 기다린다. тварь, она с надеждой ожидает пришествия второго Господа. 23절에 23 왜 стихе. 우리는 몸의 구원을 기다리고 있다. То есть мы ожидаем, когда спасение плоти нашей. 몸의 구원을 기다린다 무슨 Что 말이에요? означает, что спасение плоти мы ожидаем? 이때 죄의 존재로부터 해방이에요. То есть это означает, что мы вообще освобождаемся в это время, да, от самого существования греха. 자, 구원은 죄와 관련돼서 이렇게 설명하면 돼요. Вот, значит, спасение в связи с грехом можно вот так объяснить. 첫 번째, 내가 구원을 받았다 그랬을 때에 Первое, когда я говорю, что получил спасение, 죄의 형벌에서 면제가 된 거예요. 죄의 형벌. освободился от наказания за грех. 그 심판과 지옥이 없는 겁니다. Все, не будет 지옥 суда, 형벌이 없어요. не будет наказания 구원 в 받았다 аду. 그럴 때. Когда я получил спасение. 그 다음에 몸이 구원을 받으면 А когда говорит, что об искуплении тела 죄의 нашего, 존재로부터 자유예요. тогда мы уже полностью освобождаемся вообще от самого существования 죄성이 греха. 없어져요. Греховная 없어요. натура, слава Богу, не 죄를 будет. 지울 수 없는 상태가 Все, 돼요. ты уже не сможешь даже согрешить. 언제요? Когда только это? 몸의 부활, 몸의 Когда 구속 때. искупление тела 그럼 нашего 그 사이에는 뭐예요? воскреснет тело. А между ними что? А между ними 죄의 권세가 작동을 하고 있어요. еще 죄의 권세. власть греха, она работает, действует. 왜? 우리 속에 지금 죄의 성이 있잖아요. Потому что греховная натура 남겨뒀잖아요. осталась, 그러니까 работает. 죄의 힘이 계속해서 우리 안에서 일하고 있는 거예요. Поэтому сила греха без конца работает внутри нас. 그래서 죄의 권세를 근데 이길 수 있는 방법이 있어요. Но есть способ, как можно победить власть греха. 어떻게 해요? Каким образом? 예수 그리스도 안에 있으면 돼요. Находиться во Христе Иисусе нужно. 성령을 쫓아 행하면 돼요. Поступать по Духу Святому. 말씀에 순종하는 삶을 훈련하면 되는 거예요. Работать над собой, чтобы жить в послушании Слову. 그래서 죄와 싸우는 일이 있는 То есть 겁니다. идет борьба с грехом. 죄의 형벌은 없지만 Наказания-то нет за грех. 우리는 죄의 권세, 세력과 싸우고 있습니다. Но 지금. приходится сражаться вот сейчас, да, с силой греха. 그래서 구원받은 나한테 Поэтому
у меня спасенного. 악한 생각도 올라와요. Бывают нехорошие мысли тоже 깜짝 возникают. 놀라죠. Я сам удивляюсь этому. 나한테 이런 것이 나오면 안 되는데라고 생각하기 쉬운데요. Я же думаю, что это вообще не должно быть со мной. 아닙니다. Но оказывается нет. 올라옵니다. Выходят всякие мысли нехорошие. 나쁜 생각도 올라오고 Плохие мысли возникают. Почему? 죄의 권세와 싸움이 있기 때문에 Потому что идет борьба с властью греха. 이런 것들을 통해서 Через это 죄를 이기는 거예요. 우리가 тем самым мы побеждаем, 말씀에 순종함으로써 когда соблюдаем Слово, 내 의지를 하나님께 드림으로써 когда свою волю подчиняем Богу, 도저히 내 힘으로 안 되면 주님의 교회 가운데 성령의 힘의 공급으로 말미암아서 когда не получаются мои силы, значит, я получаю силу Духа Святого в Церкви. 참된 그리스도인은 Истинный христианин 죄의 권세를 이길 수 있습니다. может победить власть греха, 첫 силу 번째 греха. 비결은요. И первый секрет 예수 그리스도의 십자가예요. 십자가. это заключается в кресте Иисуса Христа. 십자가를 바라보라 그랬잖아요. Сказано, взирайте на крест. 내가 어떤 죄인이었는데 주님이 나에게 구원의 은혜를 베푸셨는가를 생각하고 그 죄를 이기는 Каким я 거예요. был грешником, да, когда Бог спас меня, Иисус спас меня через крест. 이게 중요한 수단이고 Это важное средство. 우리 안에서 역사하시는 성령의 도우심으로 И также с помощью Духа Святого, действующего внутри нас, 이해되셨죠? мы можем 이거 побеждать. 신앙생활이에요. Это и есть наша духовная 그리고 жизнь. 우리한테 위로의 말이 있어요. Есть еще слова утешения для нас. 26절에 В 26 стихе. 성령도 우리의 연약함을 돕는다 그랬죠. Подкрепляет нас в немощах наших. 말할 수 없는 탄식으로 우리를 위해서 기도한다 그랬잖아요. Что 성령께서. сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. 성령만 기도하는 것이 아니에요. Не только Дух Святой молится. 예수님도 우리를 위해서 기도하고 계셔요. Также Иисус Христос за нас 보세요. молится. 내가 나를 위해서 기도 안 할지라도 Даже если я сам не буду за себя молиться, 그 정상적인 상태는 아니죠. это, конечно, ненормально. 그렇지만 나를 위해서 누가 기도한다고요? Но тем не менее, за меня кто может молиться? 성령이 탄식하시면서 기도하고 계시고 Дух Святой с воздыханиями, во-первых, молится, 몸의 부활을 입을 때까지. пока я не облекусь в воскресшее тело. 그 다음에 여기 34절에는요. А в 34 стихе 부활하신 예수 그리스도께서도 하나님 우편에서 우리를 위해서 기도한다. также Христос, Иисус, да, воскресший, Он сидит одесную Бога и ходатайствует за нас. 얼마나 기쁜 소식입니까? Это же радостная весть. 그러니까 우리가 구원을 잃을 수 있겠습니까? Поэтому можем ли мы теперь потерять свое 아니, спасение? 성령이 기도하고 예수님이 Да. 기도하고 있는데 Если Дух Святой 100% 듣는 기도잖아요. Иисус Христос, Бог сам молится. Да? 어떻게 구원을 잃어요? Как я могу потерять это 구원 спасение? 못 잃어요. Не смогу. 그래서 그 다음 절부터는요. Поэтому со следующих стихов уже 누가 우리를 그리스도의 사랑에서 끊으리요? отлучить нас от любви Божией. 그리스도의 사랑에서 끊을 수가 없다 그 Это 말이에요. означает, что невозможно отлучить нас от любви Божией. 구원은 결코 잃지 않는다는 것을 확증을 То 해버립니다. есть четко тем самым подтверждается, 자, что спасение 보세요. нельзя потерять. 원래 얘기로 돌아와서 Возвращаемся к первоначальному рассказу. 선택과 애정 얘기가 어디 나와요? Вот о предопределении и избрании, где говорится, 로마서 성령이 기도한다고 하고 얘기를 вот 하면서 после того, как скажет, что Дух Святой ходатайствует за нас в молитве, 29절 30절 29-30. Давайте читаем. Ибо кого он предузнал, тем и предопределил быть подобными образу Сына Своего, дабы он был первородным между многими братьями. А кого он предопределил, тех и призвал, а кого призвал, тех и оправдал, а кого оправдал, тех и прославил. 여러분 죄와 복음을 충분히 얘기하고 Нужно сначала сполна рассказать о грехе, о благой вести. 그리고 이 복음이 우리에게 우리 구원받은 사람에게 어떤 영향을 미치는지 쫙 얘기를 충분히 한 다음에 Сполна рассказать о влиянии благой вести на нас. 그 다음에 무슨 얘기를 А 해요? потом о чем говорится? 28절에 В 보면은 28 стихе. 하나님을 사랑하는 자, 그 뜻대로 부르심을 입은 자는 모든 것이 협력해서 선을 이룬다 그러면서 Призванным по его изволению все содействует ко благу, сказано, и 하나님이 미리 아신 자들로 ибо кого он предузнал, заранее предузнал, да? 예지가 나오죠. И далее, то есть предузнал 그 다음에 미리 정하셨으니 и предопределил. 예정이죠. Речь идет о предопределении. 어떻게 무엇 때문에 우리를 구원했어요? Для чего он спас нас? 아들의 형상을 본받도록 하기 Чтобы 위해서. быть подобному образу Сына Своего. 그리고 30절에 정하신 자를 부르시고 И по 30 пишет, а кого он предопределил, тех и 의롭다고 призвал. 하시고 А кого призвал, тех я 영화롭게 оправдал. 하신다. То есть потом прославил. 자, 애정 얘기가 어디 나와요? Где написано о предопределении?
복음을 충분히 얘기한 다음에요. Это же после того, как уже сполна сказано о благой вести. 이해되셨습니까? Понятно, да? 이런 순서로 얘기를 해야 되는 Вот в таком 거예요. порядке нужно очередности 애정을 끄집어내서 저 앞에다가 о 돋버리면 предопределении. А когда взяли вот это слово предопределение и сам вперед поставили, 성경의 순서가 흐트러져요. весь порядок нарушается. 바울 자신도 이렇게 했어요. Если сам Павел вот так определил 이것보다 порядок, 더 확실한 게 어디가 еще 있어요. найдешь более четкое изложение. 그리고 И, 여기서 나타나고 значит, здесь появляются эти слова. 그 다음에 서신서들의 선택 애정이 나타나는 이유는 뭐예요? А затем уже посланник, да, почему опять упоминаются эти слова предопределение, 이미 구원받은 사람들에게 это уже спасенным людям эти 하나님의 слова. 은혜가 얼마나 측량할 수 없는가 큰가 하는 거를 Да, 말하기 чтобы 위해서예요. показать, да, или рассказать о том, насколько неизмеримая благодать Божья. 구원이 애정에서부터 시작한다는 말을 하고 싶은 게 아니거든요. Там не говорится о том, что спасение начинается с твоего предопределения. 애정이나 선택을 교회 안에서 지나치게 강조를 하게 되면 Когда чересчур, как большое влияние уделяют предопределению, предузнанию, 그건 성경이 강조하는 것보다 더 강조를 하는 это 것이에요. получается, человек хочет больше подчеркнуть, чем на это уделяет внимание Библия. Вот и все. 이해되셨죠? Понятно, да? 과도하게 왜 과도하게 얘기를 Зачем 해요? чересчур рассказывать то, что достаточно там? 그런 건 옳지 않은 겁니다. Это неправильный подход. 그리고 이런 거를 자꾸 강조를 하다 보면은 Дело в том, что когда увлекаешься вот этой 이제 темой, 사람들 마음속에 무슨 생각 들어요? тогда у людей какие мысли возникают? 내가 그리스도의 복음을 믿는 그 감사함이나 그 기쁨이나 평안함보다 뭐가 생겨요, 이제? Чем думать о том, насколько он благодарен Господу, да, за благодать, полученную от Бога, о чем он будет думать? 내가 구원을 받았는데 Вот я получил вроде спасение, 선택이 됐는가? а я был предопределен, 애정됐는가? 뭐 진짜 계속 이래요, 마음이. 성도들 предизбран. 마음이 자꾸 강조를 하면 Когда об этом без конца говорить, да, вот, да, у людей вот сердце будет вот так вот, да, то есть душа будет к этому. 그러면 뭐가 돼요? И что в итоге будет? 구원 문제가 흔들리기 Все, 시작해요. начинаю сомневаться в получении своего спасения. 이게 좋은 현상입니까? Это что, хорошее явление? 구원 문제 흔들린다니까요? То есть уже расшатывается вопрос спасения. 그러면 무슨 문제가 벌어져요? И после этого что? Чем выливается это? Во что? 그럼 무슨 문제가 벌어져요? Какая проблема потом появляется? 구원의 역사가 없어요. Все, нет действия получения спасения. 은혜 가운데 성도들이 성장 잘하는 게 없어요. Люди не находятся в благодати, они сами не растут. 왜? Почему? 지금 중요한 문제에서 흔들리고 있기 때문에. Потому что он расшатывается в важном вопросе. 이해되셨습니까? Понятно, да? 이게 뭐예요 지금? То есть в итоге что это? 이걸 하나님의 역사라고 얘기할 수 있어요? Можем ли говорить, что это действие Божье в церкви? 이걸 하나님의 역사라고 얘기할 수 있겠냐 그 말이에요. Можем ли сказать, что это и есть действие Божье в церкви? 아닙니다, 여러분. Нет. 우리 선교의 특징이 뭔지 아세요? Знаете, в чем особенность нашей миссии слова жизни? 성경의 가르침을 То есть, когда учение Библии, 지나치게 교리적으로 표현하지 않는다예요. то, что мы чересчур, да, не объясняем, как бы доктринально, да, в виде догматики. 그렇지만 그 안에 다 그 가르침이 Но тем не 교리가 менее, 들어있어요. то, что все говорится, сюда уже включены все 그럼 учения. 우리는 어떻게 표현하기를 좋아하느냐? Поэтому как нам нравится все это выражать? 로마서 8장에 몸의 구속 그러니까 Как к Римлянам 8, искупление тела, фраза есть, 그러니까 да? 베드로전서에 영혼의 구원 그러니까 Или спасение души Петра, 1 Петра. 우리가 구원받았다 그때 영혼 구원이다. То есть, поэтому, когда о спасении, мы говорим, спасение души просто. 그 사람은 결과적으로 몸의 구원을 받을 것이다. И этот человек в итоге получит искупление тела своего потом. 성경의 표현 그대로 말하기를 좋아하는 거예요. Нам нравится использовать выражения библейские так, как 이걸 есть. 교리적으로 바꾸면 뭐가 돼요? А если поменять на доктринальный термин, 칭의라든가 뭐 영화라든가 뭐 이렇게 얘기할 수는 있죠. прославление, можем вот такие фразы использовать. 물론 내용은 조금 Конечно, содержание 사소한 차이는 있지만 чуть-чуть там отличаться будет. 근데 우리는 그런 Но 어떤 мы не стараемся. 우리의 특징은 그냥 성경에 표현된 그대로 말하기를 더 기뻐합니다. Больше нам нравится вот так работать. 그러니까 듣는 사람이 별로 그런 어떤 교리적인 개념 때문에 어려움을 겪을 Он не 필요가 будет использовать 없어요. трудности каких-то доктринальных терминов. 성경은
Библия 이야기 형태로 하나님이 우리에게 주셨어요. 이야기 형태로. дана нам Богом в виде рассказа. 사람들은 이 성경을 Чтобы люди, читая Писание, 더 깊이 이해하기 위해서 чтобы глубоко они могли понять, 여러 가지 관점을 가지고 얘기를 то есть с 합니다. разной точки зрения объясняется нам Библия. 그거는 어떤 관점도 완전한 관점이 아닙니다. И поэтому любой взгляд не является совершенным. 조직 신학적으로 성경을 공부하는 건 좋은 거예요. Это хорошо, когда систематическое вот это богословие есть, да, человек изучает на основе этого Писания. 그건 좋은 겁니다. Это хорошо. 그렇지만은 그거는 부분적인 관점이에요. Но тогда 한 можно 가지 сказать, что 관점. рассматриваются частичные взгляды, да, вот как-то там. 조직 신학으로 С помощью 잘 설명할 수 있는 것이 있고 그렇지 않은 것도 있어요. систематического 완전한 게 아니에요. богословия может что-то хорошо объяснять, а где-то не получается. Поэтому нельзя сказать, что это совершенно. 대부분 언약, 신약, 언약을 중심으로 성경을 바라봅니다. Особенно мы смотрим на Библию с точки зрения заветов Божьих. 그거 좋은 거예요. Это хорошо. 근데 그걸로 모든 걸 설명할 수는 없어요. Но с помощью этого 그것도 опять 부분적인 거예요. невозможно все объяснить. Это тоже частично объяснение. 아브라함에게 언약을 맺으셨고, Что Бог заключил завет с Авраамом, 다윗에게 언약을 맺으셨고, также с Давидом заключил 이 завет. 하나님의 언약이 예수 그리스도에게 성취되었다. И этот завет, он исполнился на Иисусе Христе. 논리적이고 간단하죠. Логически и очень кратко. 이게 이제 언약 중심으로 보는 거예요. Когда с точки зрения завета смотришь на это. 그것이 성경을 완전하게 말하는 건 아니에요. И при этом в совершенстве Библия тут не объясняет. 그래서 언약 신약인 거예요, 그냥. И поэтому просто говорит, что вот богословие завета. 근데 세대주의 신학도 있어요. 세대주의니까. 디스펜세이셔널인데. Диспенсационное что-то такое. Есть в богословии. 러시아 말로도 뭐 하여튼 시대를 나눠서 생각하는 Когда 신학. по эпохам разделяют там. 크게 신학계는 요 둘로 나눠져 있어요. 신학계는 언약 신약이냐 시대를 나눠서 보느냐 이 두 개의 흐름으로 나눠져 있는데 То есть 그게 Новый Завет рассматривается в двух основных течениях, с какой точки зрения. 우리가 전도 집회 때 시대 구분하잖아요. Вот когда мы проводим библейский семинар, идет развлечение на эпохи, на времена, начиная с Авраама до Иисуса Христа, 이스라엘, потом Израиль, 그 다음에 예수부터 마지막 때까지 교회 시대, до конца уже это время церкви, 7년 환란, 1000년 семилетний 왕국, скорбь, тысячелетие царства. 시대별로 하나님의 역사를 쭉 얘기한 То 거잖아요. есть историю Божию, да, мы рассматриваем по эпохам, разделяем. 그러면 성경 전체의 역사를 한눈에 바라볼 수 있는 장점이 있어요. Тут есть достоинство, что одним взглядом ты можешь рассмотреть, как бы держать всю Библию в голове. 그것도 부분적이에요. Но все равно это тоже 완전하지 않아요. частичное, 그래서 несовершенное. 모든 각각의 신학들은 Это любое богословие, 상호 보완적이에요. 상호 они 보완. друг друга как бы дополняют. 그 중에 어떤 신학이 가장 옳은 게 아니에요. Взаимодополняют. И невозможно сказать, что какое-то богословие, оно совершенно правильное. 균형 잡힌 관점으로 성경을 공부할 필요가 있습니다. Стоит изучать Библию, да, в гармонии, балансе. 우리는요. А мы, 전도 집회 보면 알잖아요. ну, по библейским семинарам видно. 언약적인 측면도 얘기를 해요. Конечно, рассматриваем такую сторону, как завет Бога. 그다음에 시대적인 것도 얘기를 해요. Затем что-то связано с эпохой, временем 그러니까 рассматриваем. 서로 보충해서 그런 것들 성경을 더 잘 이해하도록 이렇게 하는 겁니다. Взаимодополняют для лучшего понимания Библии. 신학은 종류가 얼마나 많은 줄 아세요? Знаете ли вы, сколько вот это богословие разделяется на разные виды? 얼마나 많은 종류의 신학이 있는 줄 몰라요. Сколько всякого, много чего. 그래서 다양하기 때문에 Поэтому в связи с разнообразием 어느 한 가지 신학이 최고야 그런 생각 버려요. мы должны оставить эту мысль, что какое-то богословие, какое-то направление это самое лучшее. 그래봤자 성경을 완전하게 말 못해요. Таким образом, все равно ты полностью, сполна не сможешь рассказать всю Библию. 하나님은 우리에게 И Бог нам 이와 같은 형태로 말씀을 전했어요. 이와 같은 вот в таком 형태로. виде, в виде Библии, да, донес Слово Свое. 이야기도 있고 Там есть и рассказы, 역사도 있고 история, 시도 있고 и стихи. 그러니까 이야기 형태로 쉽게 То есть 이해할 수 в 있도록 виде повествований, чтобы легко можно было понять. 요 형태로 말하는 게 제일 좋은 거예요. 있는 Поэтому и 그대로. так же, как есть, как написано в такой форме, рассказывать это лучший метод. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 성경 이해할 때도 Поэтому 항상 для понимания Библии всегда 반드시 어떤 신학을 공부를 해야 되고 반드시 어떤 신학을 알아야 되는 건 아니에요. это не значит, что непременно ты должен изучить какое-то богословие, там, теологию. 알면 도움이 되겠지만 Конечно, если знаешь, это поможет, может быть. 내가 신학을 모른다고 Но 해서 то, что я не знаю вообще богословие,
구원 받는데 아무 문제 없고요. Это не будет препятствием для получения спасения. 신앙 생활하는데 아무 И 문제 также 없어요. не будет проблемой для жизни в вере. 그래서 교회의 가르침은 Поэтому учение в церкви, 지나치게 학문적이 돼서는 안 됩니다. они не должны четко, без конца, 학문적인. основываться только на знаниях, там, эрудиции. 그러다가 보면은 Иначе 지식은 많은데 знаний будет много у человека, 뭐가 없어요? а чего не будет? 행위가 없어요. 행위. Дел не будет. 중요한 건 뭐예요? А ведь важно что? 얼마를 알든지 Сколько бы ты ни знал, 그 말씀대로 사는 것이 중요한 чтобы 거지. ты жил по этому слову, вот это важно. 여러분, 내가 많이 아는 것이 내 신앙의 분량이라고 착각하지 마세요. Поэтому не будем так питать иллюзии, что насколько я знаю, это и есть мера моей веры. 성경 아무리 잘 알면 뭐 할 거예요? Что толку, если он хорошо знает только Библию? 한 가지라도 그대로 사는 것이 하나님은 훨씬 더 중요하다고 얘기를 Он 해요. должен соблюдать это, живя в этой жизни. Бог говорит, что это намного важнее. 그리스도인의 심판대 앞에 섰을 Почему? 때에 Когда предстанем перед судилищем Христовым, 너 조직 신학 알아? Иисус же не спросит, ты знал, что такое систематическое богословие там? 그런 거 안 물어봐요. Нет, он не будет спрашивать. 뭘로 심판한다고요? Как он будет судить нас? 행위대로. По делам нашим. 행위대로 Уже 심판하시려고 по 해서 делам будет 분명하게. судить, четко будет 그러니까 судить. 말씀 하나를 알면 그 하나를 실제로 삶 속에서 실천하고 이런 삶으로 가는 게 맞아요. Это будет правильно, если узнали что-то, будем стараться жить, практиковать это в жизни. 어떤 설교를 들었는데 А то послушали одну проповедь, 계속 들었는데 слушали проповедь. 반드시 영향을 미칩니다. Непременно это оказывает влияние на меня так, 이 설교가 чтобы эта проповедь, 나를 움직이게 하는가 то есть влияет на меня так, чтобы я мог что-то делать. 아니면 가만히 앉아있게 하는가 Либо я ничего не буду делать, слушая эту проповедь. 생각해 보세요. Подумайте сами. 나를 가만히 앉아있게 하는 설교는 좋은 설교가 То есть это 아닙니다. не хорошая проповедь, да, когда я послушаю, ничего не делаю. 왜? Почему? 설교는 Потому что любая проповедь, 마음에 하는 거예요. 마음. она направлена в сердца наши, 그러니까 да? 마음의 변화를 받아서 감동을 받고 Человек был тронут, да, вот это, услышав эту проповедь, какие-то изменения у меня 이것이 пошли. 손과 발로 표현이 Да? 되는 А 거예요. потом уже все это выражается в наших действиях рук и ног. 행위까지 연결이 되어야 Это должно быть связано также с нашими действиями. 설교는 И 끝입니다. тогда можно 완성입니다. сказать, что это замечательная проповедь, совершенная. 머릿속에서만 맴돌면 А если будет только в голове вот так крутиться, 그 헛된 거예요. 헛된 это 거. пустая проповедь. 이해되셨습니까? Понимаете? 그러니까 Да? Поэтому, 어떤 사람의 설교를 계속 들었는데 когда мы слушаем вот, проповедь одного человека, постоянно слушаем, да? 저도 양심에 조금 갈등이 생기는데요. Так из-за этого у меня тоже бывает угрызение совести. 너는 어떻게 하고 있는데 이제 이 질문이 Тогда 올라오니까 возникает вопрос, а ты-то как живешь сам? 나를 움직이게 하는가? Да, вот насколько эта проповедь действует на меня так, чтобы я мог что-то делать, 생각만 하게 하는가? либо только в мыслях будет вертеться все это. 그 결과를 한번 생각을 해보세요. Подумайте вот о результатах 생각을 прослушивания. 거치었으면 반드시 행동이에요. Если мысли пришли, обязательно нужно, чтобы еще в дела перешли. 왜 할 수만 있으면 Почему, если возможно, 교회 몇 개 안 되는 교회지만 이렇게 순회 설교를 해보려고 할까요? хоть у нас мало церквей, да, но мы пытаемся как бы рокировки делать, да, чтобы пастора вот в одной церкви, потом в другой проповедовать. 왜 그렇게 할까요? Почему так нужно желательно практиковать, 담임 전도인이 있는데도 불구하고 несмотря на то, что есть свой пастор? 솔직히 Честно, 저는 저의 연약함이 있고 у меня есть свои недостатки. 제가 잘 모르는 분야가 있고 부분이 있어요. Есть такие моменты, которые я не все знаю хорошо. 제가 잘 말할 수 있는 부분도 있어요. Есть места, где я могу уверенно говорить так. 다른 전하는 자는 А другой проповедующий, может быть, 다른 약점이 у 있고 него тоже есть свои недостатки, 다른 장점도 있어요. есть свои достоинства. 서로 То есть друг друга мы можем, 보완하는 거예요. 서로 보완. дополнять, 완전하지 않으니까. хоть, поскольку несовершенны мы. 목사일지라도 완전치 않기 때문에 Даже если это пастор, все равно не идеальный. 두루두루 이렇게 말씀을 듣는 가운데 부족한 것들을 채웠는 거예요. Это, чтобы мы слушали, да, попеременно всех пасторов, и тем самым как бы недостатки восполнялись. 주의하고 노력을 해도 Даже если ты будешь внимательный, 제가 стараться 1년에 будешь. 주일에 설교 몇 번이나 하겠습니까? Ну, в году, допустим, сколько раз я буду 한 번도 안 проповедовать? 빠진다면 52번이에요. Если вот ни разу не пропускать, в воскресенье 52 раза.
성경을 충분히 얘기할 수 있겠습니까? Смогу ли я полностью охватить Библию за 52 그렇지 않습니다. проповедей? 그렇지 않습니다. Нет, не получится. 항상 부족함이 있어요. Всегда не хватает. 그리고 항상 얘기하지 않는 부분이 생겨요. 보면은. Всегда посмотришь, да, всегда возникают те моменты, которые ты еще не трогал, не затрагивал. 그래서 골고루 들어야 돼요. Поэтому нужно равномерно слушать церкви. 뭐 Равномерно. 말이 그렇지 저 뭐예요? Хоть и говорим 뭐 так, 한국 교회 설교 들으세요. когда говоришь, слушайте корейские проповеди. 그것이 기분 나쁠 수 있거든요. 그냥 욕심적으로 생각하면. Но если по плоти подумать, кому-то это не понравится, честно. 근데 왜 그런 얘기를 할까요? А тем не менее, почему рекомендуем слушать корейских пасторов там? 다양한 관점에서 성경 말씀을 들어보라 그 말이에요. Это означает, что поскольку они с разных точек зрения, да, каждый рассматривает Библию, это не помешает. 모스크바 교회 설교만 저는 들으라고 하지 않습니다. Я ни в коем случае не призываю слушать только проповеди Московской церкви. 부족함이 있거나 없거나. Вот есть недостатки, нет их. 다른 교회 목사님들 설교 들어보세요. Пасторов других церквей. 들으면서요. И слушая. 판단하려고 하지 말고. Не пытайтесь рассуждать, давать оценки. 나에게 유익한 것만 들어요. 유익한 것만. Слушайте, берите только полезное для вас оттуда. 그러면 아무 문제 없어요. И тогда не будет никаких проблем. 그리고 믿어야 될 거는요. Еще во что должны верить? 한 설교자의 설교에 부족함이 있을지라도. Даже если есть недостатки проповеди одного проповедующего. 그 사람이 교회를 세우는 것이 아니기 때문에 Но поскольку не он же ставит церковь на этой земле, 우리 안에 주님이 계신다. среди нас есть Господь Иисус, 내 교회를 내가 세우신다고 который 했기 сказал, 때문에 церковь мою я поставлю, 부족한 설교, и поэтому если проповеди есть недостатки, 연약한 설교일지라도 слабые какие-то места, 그런 것들을 통해서 하나님이 교회를 든든히 세워가는 но 거예요. именно через это Бог 이게 укрепляет церковь. 기본적인 교회를 세우는 법칙이에요. Это как 법칙. раз вот принцип, закон, как устанавливается церковь на этой земле. 우리는 귀가 밝아가지고 У нас просто уже уши так раскрыты. 판단하는데 굉장히 빠르잖아요. Очень быстро на суждение. 그런데 여러분 생각해야 될 게 뭐예요? Судим, да, но при этом о чем мы должны думать? 주님이 그런 방식으로 일한다는 거예요. То, что Бог через эти методы и работает. 부족하다고 해서 문제 될 것 없고 От того, что там недостатки, это не должно стать проблемой. 부족함이 느껴지면 어떻게 하면 되겠어요? Но если я чувствую недостатки, что я должен делать? 부족하다 하지 말고 Не надо говорить, судить, да вот там такие недостатки. 기도하세요, 기도. Молиться нужно. 그 설교자를 위해서 기도해 본 적이 있냐고요? Вы хоть раз молились за это проповедующего? 판단하는 데는 빠르고 기도하는 데는 느리고 더디고 안 하고 быстрые на суждение, а будем медленны на молитвы, или вообще не 아무리 молимся. 부족한 사람도요. Вы знаете, любой человек, каким бы ни были недостатки, 말씀 전하는 자로 세움을 입으면 если его поставили проповедовать слово, 온 교회가 관심을 가지고 기도해야 되는 тогда 것이 вся 맞아요. церковь не должна быть равнодушна, она должна молиться за это проповедующего. 디모데가 Вот Тимофей, 말씀 전하는데 вот он проповедовал слово, 나이도 어려요. молодой еще был. 사람들이 И люди 네 연소함을 могли указать на его возраст, 무시하지 않도록 하라 그러면서 чтобы Павел говорит ему, да, сделать так, чтобы люди, слушая тебя, не игнорировали твой 믿음의 возраст, 진보를 나타내라. и 믿음의 покажи 진보. прогресс веры. 여러분 목사님들을 설교도 더 나아지는 것이고 진보하는 거고 믿음도 진보하는 거예요. То есть пасторов 고정된 게 아니에요. там нет вот этой стагнации, да, они должны идти всегда вперед, даже расти и в вере. 한 번 옳게 얘기한 사람이 항상 옳게 얘기하는 거 아닙니다. Это не значит, что если однажды он правильно сказал, что будет постоянно говорить только правильно. 설교가 진보하는 사람도 있고요. Есть люди, которые прогрессируют в проповедях. 진보가 뒤로 가는 설교가 뒤로 가는 수도 있어요. Где-то там регресс бывает. 그래서 듣는 사람이 잘 가려서 들으시면 Поэтому 됩니다. слушатели должны уметь, различая, слушать. 오늘 뜻밖의 그냥 생각지도 않은 얘기를 하게 됐는데 Совершенно неожиданно я говорю сегодня то, что я не готовился. 고린도전서 13장은 못했습니다. Поэтому 13 главу мы не затронули 근데 сегодня. 필요한 얘기를 제가 좀 하게 됐고 Но то, что нужно было сказать, я сказал. 성경 읽을 때 Читая Писание, 어느 단어에 묶이지 말고 어떤 몇 не 의미에 묶이지 привязывайтесь 말고 к какому-то слову, 문맥에 따라서 흐름 속에서 읽어라. в течение, в контексте. 뭔가 читайте. 우리가 내가 알고 있는 것과 다른 것으로 이해가 되는 구절을 딱 만나면
Если, допустим, я встречаюсь с каким-то стихом, который, думаю, совсем другое понимание какое-то, 그럴 때 최고의 해결점은요. тогда лучший способ решения в такой момент 앞절을 읽어보고 뒷절을 읽어봐요. прочитать то, что спереди написано, и потом позади этого стиха. 그래도 Но если после этого 파악이 안 되면 не пойму я, 더 앞쪽, 더 뒤쪽을 읽어봐요. еще иду вперед, еще позади. 그 장을 읽어보고 Всю главу перечитаю. 혹은 그 성경 전체를 Либо 읽어보고 всю эту книгу перечитаю. 그 흐름 속에서 То в течение именно 성경을 봐야 되고 мы должны читать Писание, 기도하세요. 성경 읽기 전에. и перед чтением обязательно молитесь. 어떠한 잘못된 가르침에서도 보호하여 주시고 Господь защитил вас от неправильного понимания, неправильного учения. 그리고 И 하나님의 진리의 말씀만 마음에 새기고 올바로 이해하도록 чтобы 도와달라고 только слово 기도하세요. истина, оно отложилось в моем сердце, чтобы Бог помог мне. Вот так молитесь. 이해되셨죠? Понятно, да? 그 다음에 우리가 보는 대부분의 주석 있잖아요. Да, всякие 성경 толкования, 해석하는 거. комментарии Библии, то, что мы читаем, 거의 대부분 большинство из них, 애정론의 관점에서 설명을 они 합니다. 대부분. основаны или с точки зрения предопределения объясняют. 책을 많이 읽는 사람은 Поэтому, кто много читает, 애정이라는 관점에서 자기도 모르게 성경을 볼 незаметно 수밖에 для себя, 없어요. да, он будет так увлечен и будет рассматривать Библию тоже с точки зрения предопределения. 우리가 아는 유명한 대부분의 사람들이 애정론자거든요. Вот, все известные богословы, которых мы знаем, да, евангелисты, они все стоят на теории предопределения. 동의할 수 없어요. Мы не можем согласиться с ними. 변론하고 싶지도 않고요. И не хочется вступать в диспуты с ними. 존 메가더도 Джон 애정론자. МакАртур, он 존 파이퍼는 아주 극단적이죠, 좀. он вообще крайне такой. 그러니까 여기 알려진 많은 사람들이 То есть известные люди, евангелисты, которых вы знаете, 칼빈도 애정, они, Кальвин, если что говорить, если он стоял на предопределении. 스펄전도 애정. Спержен тоже стоял на этом. 근데 스펄전은 И правда, Спержен, 조금 온건한 태도를 취해요. 온건한 он 태도. такое кроткое такое отношение у него было. 스펄전은 애정을 이렇게 Вот 말합니다. Спержен так говорит о предопределении. 예수 그리스도의 피 복음을 충분히 얘기한 Нужно 다음에 сначала сполна рассказать о крови Иисуса Христа. 믿는 자들에게 애정을 얘기하라 И 그래요. кто уверовал в это, уже тогда им можно говорить, что ты был 이 предопределен. 순서를 바꾸면은 А если этот порядок изменится, 오류가 생긴다고 там будут 얘기합니다. ошибки, он сказал. 그래서 스펄전도 Поэтому Спержен, 구원받은 사람들이 애정이 돼 있다고 믿어요. он верил в то, что спасенные люди, они предопределенные. 근데 그건 성경과 다른 거예요. Но немножко это отличается от Библии. 그렇지만은 Тем не 그걸 менее, 주장을 안 해요. Он не настаивает на этом. 강하게 주장 안 Сильно 합니다. не настаивает. 그러니까 Как бы 그냥, мимо проходит. 그냥 이렇게 지나가는 말로 이렇게 하기 때문에 크게 영향을 못 미치는 거예요. Поэтому сильное влияние он не оказал. 그래서 그런 것들을 그 모든 주석서도 거의 그래요. Все комментарии, они стоят на этом. 그리고 주석서가 항상 옳다고 생각하지 И 마세요. не думайте, что вот книги, комментарии, они всегда правильные. 주석서는 틀린 것이 꼭 있어요. Там обязательно будут ошибки, вот эти комментарии, в толкованиях. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 성경은 А Библия, 교회 안에서 배우는 겁니다. она изучается внутри церкви вместе. 어떤 주석서를 통해서 책을 통해서 배우는 게 아니에요. Библия не изучается через какие-то книги, учебники или, допустим, через 그런 комментарии. 것들은 읽어야 되고 우리에게 참고를 하고 도움은 Да, 되지만 какие-то надо читать, где-то мы должны ссылаться на них, упоминать. 성경은 Но Библия, 교회 안에 함께 하시는 성령을 통해서 именно через Духа Святого, который находится в церкви, 주님이 이해하도록 열어주시는 거예요. да, она открывается, чтобы мы могли понять о Господе. 어떤 교회요? Какая церковь это должна быть? 거듭난 사람들, Состоящая из 우리 большинства спасенных людей. 그 안에서 열립니다. Вот там она 성경이. открывается, Библия. 그래서 개인적으로 읽을 때 열릴 수도 있고 교회 전체 속에서 말씀을 들을 때 열리기도 하고 Иногда открывается, когда мы одни дома читаем Библию, либо зачастую в церкви. 그리고 혼자서 공부를 하면 Когда мы сами изучаем Библию, 좋은 것인데 это хорошо. 항상 교회의 가르침과 이렇게 견주어 봐야 돼요. Но всегда вы должны сравнивать, да, с учением церкви. 그렇지 않으면 균형을 잃습니다. Иначе потеряете баланс. 그렇게 오늘은 여기까지 하고요. На этом все сегодня. 다음 시간에 В 고린도전서 следующий раз, 이어가겠습니다. 13 обещаю, будем рассматривать. 12장부터 14장까지 읽으세요. Прочитайте дома 함께.
1 Коринфянам с 12 по 14 главы. 요 흐름 속에서 읽어야 13장 이해됩니다. В этом течении вы тогда хорошо поймете 13 главу. 참고로 제가 여기 한번 찾아보세요. 12장 마지막 절. 12 глава, последний стих. 31절에 31 стихе. 너희는 Ревнуйте 더욱 큰 은사들을 о 사모하라. дарах больших. 더욱 큰 은사들이 뭐예요? А что за дары тут упоминается? 그 앞쪽에 27절, 27절부터 29절에 있는 이 은사들 중에서 вот в 28 стихе, допустим, среди этих даров 더 큰 거를 사모하라는 거예요. вы ревнуйте о большем. 내가 또한 제일 좋은 길을 И 너희에게 я покажу вам 보이리라. путь еще превосходнейший. 제일 좋은 길, 더 좋은 길이 뭐예요? 방법. А путь еще превосходнейший, это что? Это способ, метод. 이거 어디로 연결됩니까? С чем мы должны это 이거 связать? 14장 1절로 연결돼요. С 그리고 14 главы 1 стихом я вам рассказывал, говорил о том раньше. 14장 1절에 14 глава 1 стих. 그러니까 사랑을 따라서 Поэтому 구해라. достигайте любви. 신령한 것을 사모하는 건 좋은 Это 거예요. хорошо, когда ревнуете о дарах духовных, 근데 특별히 но особенно же, 방언을 하려고 하라 그렇게 돼 있습니까? что тут написано, особенно же о том, чтобы говорить языками, 아니 애언이잖아요. Нет, пророчество. 애언을 하려고 하라. чтобы пророчествовать написано. 성경은 방언을 강조하고 있지 않습니다. Поэтому Библия не подчеркивает на значимости вот это говорение на языках. 왜요? Почему? 방언은 개인의 영광을 드러내는 거고 Потому что говорение на языках, тем самым, говоря на языках, он прославляет себя. 애언은 А пророчество 교회의 유익을 구하는 것이기 это будет 때문에 для пользы церкви. 더 큰 영향을 Поэтому 미치거든요. больше влияния будет оказывать. 그럼 애언이 뭐냐 그랬을 때 Когда спрашивают, а что такое пророчество? 그게 14장 보면은 아주 쉬워요. Очень легко, если прочитаем 14장 9절에 보면은 14 главе 9 стихе, 알아듣기 쉬운 말로 해야 돼요. говорить будете на как бы вразумительные слова. 그 다음에 19절 보면은 В 19 стихе 깨달은 마음으로 5마디 말을 하라는 거예요. в 깨달은 церкви 거. хочу лучше 5 слов сказать умом моим, понятно. 성경을 통해서 알게 된 것들을 말하라는 거예요. То, что вы через Библию узнали, вот это и говорите. 여기서 말하는 애언은 그러니까 미래의 일을 말하는 게 아닙니다. Здесь под 지금 пророчеством не имеете в виду говорить о будущем, что будет там. 마치 설교 Это 같은 거예요. 마치 похоже 설교 на 같은 проповедь. 아주. Имеется в виду, скорее всего, проповедь. 그리고 나서 이제 중간에 13장은 삽입이 돼 있는 겁니다. И вот 13 глава, она как бы вставлена в середине. 사랑을 가장 좋은 길이 뭐냐 Что самый 그러면서 лучший путь, 사랑을 따라 구하라 그래놓고 그 사랑을 13장에서 설명을 하고 И 있는 вот 거예요. объясняется, что это любовь, 13 그런 глава. 흐름 속에서 세 장을 보는 것이 В этом 건강한 течении 것입니다. читать 3 главы, это будет здравое понимание. 그래서 다시 한번 읽어보셔요. 반복적으로. Прочитайте еще раз дома. 중요한 내용들이 들어있기 때문에 Поскольку 그렇습니다. важное содержание здесь включены. 여기까지 하겠습니다. Это все. 질문 혹시 있으신가요? Вопросы, может быть, есть. 혹시 질문 있으시면 식사하시고 Если появится, во время трапезы можно поговорить. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 주님의 교회 가운데 두심을 Спасибо, 감사합니다. что дал нам искупление, Господь, и поместил на церкви Твоей Божией. 진리의 말씀을 옳게 분별하며 주님을 따라가도록 ин도해 Дай нам 주시옵소서. верно различать слово истины и следовать за Тобою, Господь наш. 저희의 믿음을 통해서 더 많은 사람이 구원 얻도록 역사하여 Действуй, Господь, 주시옵소서. среди нас, чтобы через нашу веру как можно больше людей получали спасение. 복음을 전하고 지키는 일을 소홀히 하지 아니하도록 일깨워 Дай 주시옵소서. нам пробудиться, чтобы мы старались доносить Слово Твое Божие. 우리를 구속하시고 Во имя 부활하신 주 искупившего 예수 нас 그리스도 и 이름으로 воскресшего 기도드립니다. нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘.